На всякий случай, если будет даже плохое качество, нажму запись стрима, и если что, у меня компьютер тоже записывает, и мы отдельно потом, если что, его выложим. Так что уже продолжим, уже долго ждем. Так. Ну все, уже люди подключаются вроде. Давай, наверное, заново начнем, увы. Коротко просто озвучим те тезисы, которые мы сказали. По факту нефтяники пролоббировали в закон о биоэтаноле свою поправку, которую мы не заметили. Которую мы не заметили. Мы-то могли не заметить, себе позволить. А руководители республики, которые обрадовали нас таким событием, они, наверное, им следовало повнимательно читать формулировки. Ну и как я думаю, что, например, будут ли попытки со стороны нашего руководства что-то изменить, и вообще они в силах ли такое менять? Не имею представления. Не имеешь? Ну, я, например, скажу, что вряд ли, учитывая нефтяной лобби нефтяных компаний и то, что могут себе позволить крупные компании, это, конечно... Ну, учитывая то, что один из руководителей Курчатовского института, который, как я сказал, выступал в экспертной организации, является Марат Камболов. Возможно, он пытался какое-то усилие предпринять в этом направлении, но, как видно, не получилось. В общем, биоэтаноловой реформы, к сожалению, не случилось. Не случилось, да. Ну, как ты думаешь, опасения нефтяных компаний за биоэтанол, они существенны? Ну, неужели они потеряют такие большие деньги, чтобы прям так воевать за это? Теоретически объем биоэтанола, который мог быть произведен в республике, в случае, если бы это было экономически эффективно, это где-то 1% от российского рынка. То есть, в принципе, это немало. Это немало, да. Ну вот объясни. Сколько это могло повлиять на доходы нефтяных компаний, мне сказать сложно, но эта цифра не маленькая, тем более для нашего региона. А такой момент, вот существенно, нужно ли как-то свой автомобиль перестраивать под биоэтанол? До 15% топливная смесь, то есть 85% бензина, 15% биоэтанола не требует внесения изменений. Свыше этого уже требует. То есть есть автомобили, которые работают только на биоэтаноле, насколько я знаю, в Бразилии в основном на бразильский рынок поставляются. Ну послушай, если мы добавляем 15% смесь в бензин, то этот бензин будет не намного дешевле-то по факту, потому что биоэтанол, ну ладно, на 30% дешевле. Вот это, то есть вот это, вот это 15%. Да, то есть, речь идет о копейках каких-то. Не на 30%, он будет дешевле на 0,3 умножить на 0,15, да? Да, ну то есть это совсем небольшие. Тем не менее, это тот объем топлива, который наша республика могла бы произвести, которого она не производит. То есть, предположим, что наша республика могла бы произвести 350 миллионов литров бензина в год. Не, ну это существенно, просто я думаю, то есть биоэтаноловую историю представляли как некую глобальную историю. А сейчас получается, что это просто небольшая смесь бензина, которая сделает его чуть-чуть дешевле. А учитывая, как растут цены на бензин, люди не увидят дешевле, просто цена на бензин затормозится на определенных позициях. Вот вопрос... Ну, скажем так, если бы закон был принят в той форме, в которой он позволял бы отрасли развиваться, и цена бензина, цена смеси бензина и биоэтанола была бы ниже на 5 рублей, ниже рынка, да. Я думаю, что это бы позволило этому продукту выйти на рынок. Так, чисто интуитивно. Ну, ты знаешь, я, когда вот про этот биоэтанол говорили, я уже со многими спиртовиками разговаривал, и у них уже вот на самых начальных этапах, да, когда еще вот только обсуждалось, был абсолютный скепсис. Алик, у нас, скажем так, у нас в принципе
исходя из опыта. Скепсис ко всему. В России, да, ко многим вещам скепсис. Тем не менее, я считал, когда это вот обсуждение шло, что это очень интересное Не, я решение. тоже считал, что это Более интересно. учитывая, что это производство не алкоголя, а производство топлива, что все-таки разные вещи, да? Ну, гораздо более благородное дело, нежели Да, производить алкоголь. без издержек этических, скажем, то есть это развитие экономики, это запуск заводов, которые стоят, но это производство не алкоголя, а производство топлива. Да, это другой момент, который тоже надо учитывать. Мгм. Ну смотри, не Битаров, а, наверное, его пресс-служба там и вообще вокруг него, которые люди, они представили это как просто колоссальную победу Битарова и как невероятный. Все же говорили, вот типа у него нет лоббистского ресурса, а он закон про биоэтанол пролоббировал. А сейчас получается, что это как фальстарт. Получается так. Мы будем его за это ругать? Ну, я всегда оставляю возможность для какой-то ошибки, да, то есть может быть что-то пока еще не до конца налажено, может быть что-то не до конца доделано, не доведено до ума, возможно, но в принципе вот эта формулировка, то что с учетом возражений нефтяных компаний, она в принципе дает примерно понять, что перспективы этого рынка. То есть то, что нам представляли как золото Маккены, оказалось на самом деле просто миф. Возможно. Может быть, есть какой-то вариант, скажем, экспортировать этот продукт за рубеж. Возможно. Там, в Грузию, в Армению. Ну, со спиртом же тоже такая история, с водкой. Водку нельзя продавать на российском рынке, но хотите, вы экспортируете куда-нибудь. Ну, а для спиртзаводов водка все-таки более рентабельная история, нет? Не знаю. У меня отношение к алкоголю однозначное. Ну, у меня тоже абсолютно однозначное. В перспективах водочного рынка, ну, я не углублялся в этот вопрос, но делать этого я не буду. Касаемо биоэтанола, учитывая, что это на данный момент это уже не алкоголь, то есть это уже топливо, да, то есть какие-то рамки, скажем, расширены, да, то есть если эта отрасль зарегулирована более полно, имеет какую-то свободу в решениях, возможно продавать биоэтанол за границу, в те страны, где топливо стоит гораздо дороже, в Турцию, скажем, да, где 2 евро почти стоит литр бензина. Возможно, это интересно, может быть, нужно какое-то время, чтобы эти каналы, коридоры Ну, ты знаешь, я вообще читал про биоэтанол, и в глобальных перспективах многие дают этому как большой шанс. Скорее, многие пишут, что биоэтанол это вот тот промежуточный механизм полного отказа от бензина и переход уже на батарейки, допустим. Да, потому что при всех возможностях Тесла, да, вот инфраструктуры, надо выстраивать просто колоссальную инфраструктуру, чтобы автомобили заряжать. У батарей есть очень много нюансов, они довольно токсичны тоже, их утилизация очень дорого стоит. И поэтому биоэтанолу, в принципе, во многих странах дают большое будущее, потому что это возобновляемый источник энергии. Мы же не качаем недра, не добываем сланцевую нефть, которая просто уничтожает экологию. Нету таких колоссальных выбросов, да, при фракции, когда добывают, да, из нефти. То есть все намного проще. Вопрос в том, что Осетия могла быть в локомотиве этого процесса. Ну, в принципе, да, насколько это возможно, мы могли быть впереди, потому что в мире... Ну, я думаю, что из всех регионов России больше, чем наша республика, этот вопрос, этот закон никому не интересен. Более чем нам. Пишут, можно чуть к Алихану подвинуть микрофон, а то прислушиваться приходится, поэтому я так громче, чем ты говорю. Вот. Ну, слава богу, видео уже нормальное. Нам тут пишут, наш товарищ из Кабардино-Балкарии, Рихания, пишет: салам алейкум, рад видеть ваш дуэт в прямом эфире. Первый вопрос к Алихану. Я читал, что ты виделся во Франции с осетинскими диаспорянами. Что скажешь о них, что интересного подметил? Ну, давай про биоэтанол еще, или мы, в принципе, уже все сказали, еще предыдущий. В принципе, да. Короче, биоэтанол оказался довольно фуфловой темой, к сожалению, и поспешили. Глобальная история интересная, но пока Осетии ничего не светит,
Ну, кроме как фантазии, к сожалению. Мгм. Правильно подвел Думаю, итог, что да. Так, ну тогда начнем отвечать на вопросы. Вот. Насчет французской диаспоры. А какие у тебя мысли от встречи с представителями осетин из Франции, из Турции? Ну, диаспору, наверное, в таком виде я не видел. То есть там живет семья, которую я давно знаю. Мгм. Они бывают периодически в Осетии, в Турции. И, ну, поскольку Ты о них писал в своем блоге. да, поскольку были, ну, получилось так, что очень близко увиделись, нас пригласили в гости, все как полагается, с пакетами отпустили домой. Ну все по-осетински, да, ничего не поменялось. Да. Ну, было приятно, да. Было приятно, что человека, которого ты не видишь 10 лет, наверное, 12 лет последний раз виделись назад. Встретились. Вы тоже до этого увиделись один раз, и потом сейчас, Нет, да? не один раз. Ну, может быть, раза 2-3 Мгм. здесь, в Владикавказе. Так, контакт поддерживали через интернет. А чувствуется вот это кровное родство? Ну, что кровь одна Ну, там. что интересно, то есть, ну, глава семьи, Бахтияр, он вообще, родился в Турции, из мухаджиров, Мгм. и живет во Франции уже более 50 лет, то есть, в принципе, он даже не, как сказать, он такой двойной иммигрант, если так можно сказать. А, сначала в Турцию, потом во Францию, правильно? Но здесь был. Сейчас пустой. Так. Вот так сделаем сейчас. Может так попробуем. Вот. Хатер, эти технические сложности, Ну, да. это уже на твоем. Так, ну тут дальше вопрос. Пишут, что я слышал, что вся Бразилия едет на этаноле. Да. Да, ну это В обсуждали Бразилии, как раз. ну там в Бразилии биоэтанол тростниковый, Мгм. и насколько я знаю, выход у него гораздо выше, чем у Кукурузного. кукурузы, да. Он гораздо дешевле стоит. Ну, а всё. тростник у нас, я думаю, что не вырастет, да? Ну, Исходя из да, из условий каких-то, да. географических. Ну, ты знаешь, вообще кукуруза многими оценивается как не самая Да. эффективная как бы Да, для... даже соя, которая может расти в нашей широте, она гораздо эффективнее. То есть, возможно, скажем так, предположим, что если будет найден способ удешевления, вот в наших условиях даже, со всеми вышесказанными условиями, если будет найден способ радикального удешевления стоимости биоэтанола, возможно, Да. это даст какую-то возможность для развития этого направления. Ну, тут еще, знаешь, какой момент. Видишь, к нам кукурузу завезли, это же вот вся история была с Хрущевым, если не ошибаюсь, он же завозил кукурузу. Ну, вот это была программа «Кукурузу везде растим». И у нас уже не только, я не могу сказать, что есть какая-то особая инфраструктура выращивания кукурузы, но есть какая-то традиция растить кукурузу, и все, фермеры отказываются переходить на любую другую продукцию, вот они готовы растить только кукурузу. Это парадоксальная какая-то история. Ну, парадокс в чем? В том, что кукуруза растет легко, не требует ухода и дает, если не гарантированный, то с высокой вероятностью какой-то экономический результат. Ну, соя так то же самое. Да, то есть если кукуруза будет заменена каким-то аналогичным продуктом, аналогичной культурой, которая также подходит для выращивания в регионе, я не думаю, что это проблема. Но если у нас начали там сажать сады, и в соседних республиках сады там. Ну, в Кабарде в прямо Кабарде, активно, я смотрю. В Прям... Кабарде, в Ингушетии огромный сад высадили. Здесь тоже сажают фундук. Угу. Интересное направление. То есть я думаю, что эта проблема не будет. Там спрос, который породят эти заводы, если будет спрос на сою, я не знаю, как оборудование этих спиртзаводов, приспособлено ли оно для переработки сои, но если будет спрос на какую-то культуру и этот спрос будет
финансами подкреплен, то я не думаю, что это проблема вырастить сою вместо кукурузы. Так, ну я смотрю, нас опять возвращают к идеологическим вопросам, Алихан. Я думаю, людям не так интересно от тебя про сою услышать и про биоэтанол, как про идеологические моменты. Вот тут Эсмеральда Делис задает вопрос. Часто можно услышать утверждение о том, что осетины европейцы. Считаете ли вы себя европейцами? Было бы интересно услышать развернутый ответ. Ты считаешь себя европейцем? Это очень интересный вопрос, который настолько интересный, что я думаю, что я не смогу на него ответить в течение 3 часов, потому что там постоянно открываются какие-то новые мнения. Ну вот ты. Одно из последних мнений, которое мне, скажем, стало интересным, это мнение о том, что европеец это в принципе антропологическая характеристика, а не культурная, поскольку, ну скажем, европейцы это ведь не только немцы и французы, это и румыны, это и чехи, которые в быту шовинисты, это мусульмане, боснийцы, а не европейцы, это грузины, которые европейцы. Ну это прикол, по-моему. Почему нет? Нет, ну смотри, я тебе расскажу свою версию. Я считаю, что мы европейцы, но в культурном смысле, но объясню почему. Например, наш с тобой товарищ Заурбек, он не публичная личность, но у него интересная мысль. Он говорил, почему, например, так русским нравятся грузины, почему вот в грузинах они чувствуют какую-то симпатию, да? В то же время к северным кавказцам, у большинства россиян не очень хорошие отношения. Северные кавказцы это такой очень чопорный народ, да? Довольно консервативный. Если мы берем не псевдокультуру, а вот тот пласт культуры, который вот настоящий, да, и это очень сильно походит на тех европейцев, которые были в 17-18 веке, то есть чопорные, очень консервативные, да, довольно даже жестоко иногда консервативные, понимаешь, в то время как я не могу сказать, что в кавказцах есть часть Азии. Я ее не вижу. Сейчас вижу, но если мы читаем какие-то истории старые, да, вот я сейчас читаю про Чермена Тулатова, понимаешь, вот эти все темы, ты понимаешь, что это очень похоже на европейцев, даже 15 века. То есть какие-то социокультурные нормы очень похожи. И потом, когда ты еще обращаешься к Нартиаде, да, к нардскому эпосу, то, тут прямо прямые пересечения с исландскими сагами и прочими. То есть ты понимаешь, что в культурном плане мы были европейцами довольно долгое время. То есть из тьмы веков это идет. При этом приезжаешь в какое-то азиатское государство, да, или ближневосточное, и у тебя есть отторжение ко многим каким-то культурным моментам, которые ты не понимаешь. Естественно, попадая сейчас в современную Европу, у тебя тоже будет отторжение к нынешней культуре, но даже в своих постах ты постоянно обращаешься к Европе 50-х годов, или даже раньше Европе 20-х годов, 10-х годов, да, начало века, понимаешь? То есть вот этот момент, мы же в этом очень похожи. Я попробую по порядку сформулировать мысль. Во-первых, мы часто говорим о Европе, потому что Европа это локомотив цивилизации последних, 5, наверное, столетий, то есть со времени позднего Средневековья и Ренессанса. И даже если говорить о том, что этот период цивилизационного лидерства он закончился и сейчас уходит, наверное, куда-то на восток, в Юго-Восточную Азию, скорее всего, то не соизмерять сегодняшний опыт с опытом этих последних столетий в плане администрирования, экономики, развития технологий, государственного строительства нельзя, это естественно. Поэтому мы постоянно обращаемся к Европе, часто это делаем. Второе. Европа
это может быть вот глазами такими, то есть при более внимательном рассмотрении Европа это совершенно разные группы, совершенно разные культуры, которые, скажем, ну вот, к примеру, Южная Италия, Греция, Ну, Испания. юг Европы, да, и север Европы, конфликт. Вот она ближе, вот есть некая средиземноморская культура, Да. которая издревле формировалась в одном ареале, и, наверное, имеет смысл говорить о средиземноморской Европе, Мгм. которая может быть между южным итальянцем и сирийцем в бытовом смысле гораздо больше общих проявлений, нежели между тем же южным итальянцем и шведом. Да даже тем же южным итальянцам и северным итальянцам. Пожалуй, Да, да. возможно, да. Есть еще один момент. Европа – это несколько успешных культур и масса других стран, которые просто получили какие-то готовые решения, которые в этом прогрессе не принимали практически никакого участия. Ну, ты сейчас говоришь о Франции, Германии и Британии, правильно говорю? Ну, еще Италию туда, наверное, можно Ну, добавить. Италию, да. Вернее, наверное, Италию в первую очередь, а в последнюю Францию, Англию, скорее так, и Германию. Ну, смотри, Данию еще надо будет добавить, потому что долговая экономика, это же вообще из Дании, как бы. Из Голландии. Из Голландии, из Голландии, да, идея была. Ну, когда мы говорим о Германии, мы говорим Голландия, само собой. Да. То есть я хотел бы сказать, что я не считаюсь тенеевропейцами, если понимать под этим сегодняшний набор европейских ценностей, я не считаюсь тенеевропейцами. Если считать европейцами некие более широкие, в более широком, ну, мне сложно говорить об этом, да, потому что об этом мы не читаем в книгах, приходится мысль формировать на ходу, поэтому я, возможно, буду путаться или как-то запинаться, но постараюсь довести ее до конца. Если говорить о неком более полном, как о некой более общей цивилизационной матрице, то остины европейцы, такие же европейцы, как греки, как грузины, как турки, как возможно, невозможно, наверняка, сирийцы. То есть вот этот регион средиземноморский, он был источником идей очень долгое время. И все цивилизации, которые появлялись там, начиная от Рима, цивилизация средневековая, арабская, цивилизация, если так можно ее выделить, османская, цивилизация современная европейская, они несут, конечно, очень много общего в плане вот, глубинно. И это совсем не то, что цивилизация Востока, там, Японии, Китая и Индии. Это совершенно другой формат. То есть ну, давай так. Односложно ответить на это очень сложно. Грубо говоря, сегодня в Европе, ну вот по моим наблюдениям, нет ничего, кроме архитектуры, каких-то экономических интересных решений, каких-то административных решений, нет ничего, что меня бы, скажем, вызвало во мне какой-то интерес или какое-то привлекло меня каким-то образом, идейно, идеологически, совершенно нет. К сожалению или к счастью, но вот так. Ну, хорошо, тогда такой вопрос. А есть ли в мире такая территория, которая тебя идейно привлекает? Алик, вообще, может быть, это очень так оптимистично, но Кавказ – это уникальное место тем, что у нас есть возможность брать лучшее совершенно из разных
частей света, Мгм. из разных культурных пространств. И мне, не очень, опять же, удобно об этом говорить, наверное, это очень нескромно, но тех людей, которых я вижу на Кавказе, красивых и физически, и духовно, я очень мало где их могу увидеть. Нечто похожее я видел на Балканах. Может быть, это не скромно, но я с тобой соглашусь, но есть одно но. Вот это же очень парадоксально, при всем том, что вот индивидуально, если брать нас, то просто прекрасные экземпляры, да, вот наслаждайся, как говорится, и идейно, и мотивационно, и культурно, но при этом всем мы не можем выстроить столь серьезные гражданские институты, и мы не можем похвастаться тем же администрированием государства, которым могут похвастаться там чехи, допустим, те же, да, там, или поляки. А мы вот берем Восточную Европу, даже периферию европейскую берем, понимаешь? Алик, если мы говорим о периферии европейской, я еще раз повторю, это страны, которые получили уже готовые решения. Так мы же тоже можем использовать эти готовые решения, или они для нас не подходят? Во-первых, мы не можем использовать эти решения, потому что мы живем в какой-то правовой системе, в которой есть очень серьезная инерция. И во-вторых, они нам могут не подойти. Они наверняка нам не подойдут, скажем так. Японцы, например, они же использовали готовые решения американцев, они к ним подошли. Да, японцы, южные корейцы использовали, и Сингапур. Да. То есть это говорит о том, что какие-то готовые решения, которые давала Европа, они все-таки универсальны, или ты не согласен? В плане экономики, в плане построения административной модели я с тобой согласен. То есть это универсальные решения. Выборность, сменяемость власти, конкуренция во власти, система сдержек, противовесов. Это решения, которые можно сесть и объяснить любому человеку, что это такое, и он скажет, да, это правильно. В Осетии очень много людей, которые уверены в том, что прямые выборы ничего не дают, и вообще нигде выборов в мире нет. Алик, они, я думаю, так говорят, потому что они имеют некоторый опыт и привыкли к тому, что выборы – это фарс. Смысл выборов не в том, что выборы. То есть, если бы мы могли выбрать, если бы сам в результате лотереи какой-то выбирался бы идеальный состав органов власти и идеальным образом исполнял свои полномочия, мы бы не вспомнили о выборах. Они не нужны. Мне не нужны выборы. Это лишний расход бюджета, выборы, проведение выборов. Если бы это работало самостоятельно, если бы это не было необходимостью. Но опыт показывает, что выборы, выборность, сменяемость – это необходимость. И еще один момент. Принятие решений в ходе дебатов. Понимаешь? Это парламентаризм. Там много моментов, на самом деле, которые можно упомянуть. Я почему этот момент упоминаю? Потому что наши предки к этому как-то пришли же. Да. Я единственное, что бы сказал, что я об этом писал недавно, что те люди, которые строили Европу, которые строили Америку, которые построили этот колосс последних столетий, это совершенно не те люди, которые сегодня сейчас живут населяют. там. Да. И я даже больше скажу, что... ты в принципе об этом сказал, что... Так, обобщая, менталитет европейца викторианской эпохи, он гораздо ближе к менталитету горца. Я вот об этом говорил, ты сейчас мои слова, Ты об этом сказал. То есть, вот так вот. Я тебе говорил про тех людей, которые не верят в выборы, и вот тут сразу говорят, что выборы ничего не дают, потому что во всем мире это обложка власти, а систему власти через выборы не изменить. Понимаешь, вот есть такое мнение, с которым надо бороться. Но я считаю, что это очень, Скиф, не обижайся, но это очень порочное мнение, потому что я мало астин знаю, которые вернулись из Америки или из Европы и были недовольны тем, что, у нас лучше, у нас система управления лучше, там коррупция у нас меньше. Понимаешь, люди не понимают, что сменяемость власти – это не один из необходимых институтов экономического роста. Тут... Да, вот разговор, скажем, об экономике с коммунистом, он должен заканчиваться на простом наборе фактов.
что в мире было несколько экономических, несколько коммунистических, несколько плановых экономик, и все они рано или поздно закончились банкротством. Вот, собственно, это единственный аргумент против плановой экономики, против социализма. Единственный значимый аргумент. Все остальное — репрессии, свобода слова, там, свобода вероисповедания — это вещи, которые каждый человек может понимать по-разному. А то, что Южная Корея, Северная Корея, Куба, Вьетнам и прочие страны закончили как банкроты рано или поздно и пришли к экономическому краху, это единственный аргумент, который будет понятен всем. Не все его захотят принять, но все его поймут. Ну, тебе скажут, что это мировое правительство не дало реализоваться коммунистическому проекту. Значит, мировое правительство оказалось сильнее, чем коммунисты. Хотя это не совсем правда, но можно даже с этим не спорить. Значит, они оказались сильнее. Они развалили вашу страну, и просто вы хотели развалить их, они развалили вас. И они победили вас, да, и как бы пора успокоиться. То есть, говоря о выборах, говоря о коррупции и о том, для чего это нужно, можно просто составить список тех стран. Успешных. Да, экономически прежде всего, да. Надо разделять это, экономику и культуру. Поэтому решения, которые подходят для этих стран в плане экономики и подходят для нас или администрирования, решения в плане культуры или какого-то социального общения, они для нас не подойдут однозначно. Ну, по крайней мере, для меня. Может быть, разные есть взгляды. На этот вопрос отвечает такая область экономики, как институциональная экономика. Потому что именно благодаря вот этой теории объясняется, почему клановость южнокорейского общества позволила развиваться рыночной экономике. Хотя на первый взгляд это было не очевидно, и многие думали, что это будет барьером для роста. Но в то же время клановость, институт доверия внутри больших групп людей, это низкие издержки, низкий документооборот, низкая бюрократия. Для Южной Кореи, для Японии, для Италии, причем как южной, так и северной, где крупными концернами владеют семьи. Да. Это вполне подошло. Ну и речь не только об этом, о многих таких вещах. Кстати, ты обратил внимание, что вот люди коммунистических взглядов, они часто давят на то, что вот смотрите, там семья владеет тем-то, и это как негатив, часто как бы негативный фактор. Вот какая-то семья захватила какой-то бизнес, хотя это же логично. Ну, у социалистов вообще сложные отношения с семьей были на разных этапах. И было время, когда социалисты вообще отвергали семью, как буржуазный пережиток. Социалисты и коммунисты считают, что это социальный конструкт. Они же все считают социальным конструктом, и поэтому есть тема много родителей у одного ребенка. Проблема в том, что социалисты и коммунисты Осетии пока этого, они еще не прочувствовали ту мысль, левую мысль, куда она ушла, да, на Западе. И они не понимают, что они тоже к этому придут. И они тоже будут говорить про то, что брак мужчины и женщины это глупость, надо же делать, как там кибуцы, понимаешь, там, где каждый каждому партнер, каждый с каждым может зачать ребенка, и все вместе они будут воспитывать детей. Это, к сожалению, вот тот этап, который приходят все социалисты, но не обижаются, когда об этом им говоришь. А я наоборот, для меня пример Мандрагоры очень хороший, да, когда вот эта группа басков, да, которые создали крупнейшую корпорацию в Европе, одну из крупнейших, и производят бытовую технику. Это очень интересно. Для Осетии это очень хорошая история. И как бы нет ничего странного, что, например, у нас какими-то там пивоваренными заводами владеют семьи, фамилии. Я думаю, это прямо вот в духе нашей культуры, да, там тагаурцы владели Дарьялом, там, сейчас бы они владели бы там, не знаю, чем-то другим, если бы, конечно, их не расколошматили в свое время генерал Абхазов. Так, в общем, завершая тему выборов, есть из этого правила какие-то исключения, как недавно там в одном из каналов прозвучало, Сингапур и прочее. Исключения, безусловно, есть, как есть из любого правила, но в целом те вещи, о которых ты говоришь, о которых я говорю, они логически вполне объяснимы, логически доказуемы и логически и практически. Связь между налоговыми и выборами, она установлена. И опять же, это логически понятно и на практике реализовано, отслежено.
и объяснено и психологически, что человек, когда он платит налоги, он должен знать, кому он их платит. Он должен через своего представителя контролировать расход этих средств. No taxation without representation. Ну да, да. Тут такой вопрос задают. Какое ваше, Ибрагим 015, какое ваше мнение о тайном мировом правительстве семейства Рокфеллеров и Ротшильдов? Можно я короткую историю расскажу? Давай. Я ехал с таксистом, ну, приятный, взрослый человек, и он мне упорно доказывал, что Роснефтью владеет семейство Рокфеллеров. Я пытался понять, откуда он это знает, учитывая, что я финансовый обозреватель, очень внимательно следил за сделкой приватизации там, небольшой доли Роснефти. Вот мне было интересно, откуда он знает, что Рокфеллеры владеют Роснефтью. Вот откуда это такая прям лютая уверенность. Ну, есть источники, понимаешь? Вот парадоксально, насколько теории заговоров глубоко засели в голове. Но я понимаю, почему. Человеку нужно простое решение для того, чтобы объяснить сложную картину мира. Вот Рокфеллеры владеют всем миром, поэтому плохо. Ну, наверное, Рокфеллеры уже давно не владеют всем миром. И Ротшильды. Ну, и Ротшильды тоже, да. Я считаю, что вот этот вопрос, он может быть, на него можно ответить двумя способами. Первый способ – это он более общий, то есть некие правила исследовательского метода, которые позволяют в общем смысле находить решения, находить ответы. Скажем, одно из главных правил, которое мне лично помогает вот в подобных вопросах, это правило Оккама. То есть мы исходим из явного, если не доказано обратное. И там разные формулировки есть. То есть если мы можем доказать, что миром владеет семья Ротшильдов, значит она им владеет. Если мы этого доказать не можем, а утверждение строим на каких-то предположениях, то она им не владеет, даже если мы подозреваем их в этом. И это правило, на самом деле, оно избавляет человека от многих ненужных вопросов. Есть такая фраза «подозрение – самая лживая мысль». Может быть. Это первое. Второе. Мир сегодня настолько разнообразен, в нем такое огромное количество источников влияния, богатства, сил, которые совершенно не связаны друг от друга. То есть мысль о том, что есть некая организация, которая объединяет крупнейшие финансовые центры, она вполне рациональна. Если у людей есть деньги, то им естественно объединяться с теми же людьми в других странах. Для этого не нужно никакую теорию строить, это естественно. Капитал идет к капиталу. Но для того, чтобы выстраивать теорию, это ведь не заканчивается, этим ведь не заканчивается подобное утверждение. Дальше идет мысль о том, что эти люди хотят оставить 1 миллиард людей живых, а всех остальных искоренить. И разные такие вещи, которые, ну, в общем-то, можно придумать все, что угодно, да, о том, что там подмешивают что-то в еду, там, снижается из-за этого рождаемость там, в каких-то странах, чтобы они там не рожали и прочее. Общий ответ на этот вопрос, если мы не можем доказать что-то, и логически мы не можем к этому прийти, значит, то этого нет. Да, Хорошо, тогда вот от меня тебе вопрос. А с чем ты связываешь такую популярность теории заговора именно в кавказском обществе? Особенно теории еврейского заговора. Почему вот среди кавказцев эта история так популярна? Потому что с кем из ребят не общаюсь, все уверены, что миром правит Зог, что евреи захватили этот мир. Я понял вопрос. Да. Первое, я думаю, что это наследие советской эпохи, в которой евреи занимали особую роль в пропаганде. То есть у старшего поколения, я думаю, что это связано именно с этим. У тех ребят, которые помоложе, я думаю, что тут вообще удивительный момент. Это неким образом интерпретировалась мысль. Ну, евреи оккупировали Палестину, да? То есть они захватили часть территории военным путем, в ходе военного конфликта захватили часть территории. Для того, чтобы объяснить это рационально,
можно сказать, что у евреев было современное вооружение, у них была современная боеспособная армия, и они захватили в результате военного конфликта территорию и отвоевали себе кусок земли. Да? Это рациональное объяснение. Для того, чтобы это объяснение сделать таким, чтобы оно было приятнее для понимания какой-то части населения, то проще сказать, что мировое правительство, еврейское мировое правительство предприняло какие-то шаги, договорилось с Лигой наций, с ООН и прочими организациями и, в общем-то, сделало то же самое, но это сделало не маленькое государство, населенное там 1% земного шара, да, или там сколько там процентов евреев вообще в мире. А это сделала вот какая-то огромная структура, и та страна, которая, в данном случае это арабы, которые потерпели поражение, то это произошло не по объективным причинам, а вот по каким-то таким. И, а кавказцы причем? Почему среди кавказцев? Кавказцы, то есть, называя вещи своими именами, этот миф, он распространен среди мусульман. И, к сожалению, вот формулирование таким вот образом проблемы, оно никак не приближает к ее решению. Ну хорошо, я тогда скажу про осетин. Много осетин не мусульман, и среди них этот миф тоже распространен не менее серьезно, чем среди остальных кавказцев. Я могу сказать тебе версию Батраза. Да? Батраз говорит, что это признак ассимиляции. Потому что теория еврейского заговора, она была очень популярна и не в советское время, а еще в Российской империи. Вспомним еврейские погромы. Я думаю, что имеет смысл говорить об этом именно в интерпретации коммунистической пропаганды, потому что тот пласт мы уже не застали. Тебе не кажется, что это настолько глубокое культурное какой-то нарратив, который от Российской империи перешел в наследство коммунистической пропаганды? То есть ты хочешь сказать, что это, грубо говоря, когда у тебя болит голова за чью-то другую проблему, да? Да. Это парадоксально, например, мы-то, люди, которые жили в Цхинвале до... то есть, если провести аналогию, это когда сегодня старики возле подъезда там грозят американцам. Да, то есть это вообще не наша проблема. Да, это эхо большого народа, когда люди... Возможно. Наверное, это многогранная проблема. Не проблема, многогранная идеологическая диспозиция, но среди мусульман, я думаю, что она объяснима именно вот таким образом, что это унизительное поражение, которое потерпели несколько стран от Израиля, оно дало такие результаты: демонизацию и наделение какими-то сверхъестественными способностями народа, который их не имеет. Так, я вижу, у нас все равно шалит техника. Перейдем к следующему вопросу. Я эфир весь выложу, потом он у меня отдельно записывается. Вопрос к Алику Алихану. Какой вы видите Осетию через 25-50 лет? Если можно, развернуто, пожалуйста, затрагивая все аспекты. Тут, наверное, имеет смысл разделить вопрос на две части, ответ. Какой мы хотим ее видеть и какой мы ее увидим. Какой мы ее увидим, мы не знаем, но какой мы ее хотим увидеть, я думаю, что мы можем сформулировать. Но мне сложно отвечать на подобные вопросы, поскольку сказать что-либо интересное, я думаю, что... Ты знаешь, что даже тот факт, что если ты озвучишь, что я хочу видеть европейское государство, что я имею в виду под европейским: диктат закона, сменяемость власти, работа гражданских институтов. Алик, я тебя немножко перебью. Возможно, через 50 лет понятие европейское государство будет значить совершенно иной смысл. И приводя какой-то положительный пример, мы будем использовать термин государство Юго-Западной Азии или... Ты вообще веришь, что Юго-Восточная Азия выстрелит так? Почему бы и нет?
Ты знаешь, многие говорили про то, что Китай станет будущим, да, локомотивом всего мира, но после того, как Си Цзиньпин отменил по факту реформы Дэн Сяопина, назначил себя верховным лидером до конца своей жизни, ты понимаешь, почему Китаю так никогда не удастся стать в локомотиве экономии, ну вот в локомотиве мировой истории, понимаешь? Потому что они опять наступают на те же грабли, выбирают себе императора, понимаешь? Элиты Европы и США себе этого не позволяют, потому что они прекрасно понимают, что это придет к тупику. Авторитаризм и тоталитаризм – это тупиковая ветвь. Алик, в начале 20 века исследователи, имя я, к сожалению, не вспомню, ну, условные социологи называли китайцев неспособными к созидательному, вообще к созиданию, скажем так, да, азиатов. Было такое устойчивое предубеждение в отношении этих народов. Сегодня азиаты – это синоним развития, синоним усидчивости, трудоспособности, интеллекта. Известно, что средний IQ у азиатов выше, чем у европейцев. У представителей именно Юго-Восточной Азии, ты сейчас не всех азиатов говоришь. В том числе у монголов. Да. Средний IQ монголов выше, чем у шведов. Да, но в отсутствии гражданских институтов и прочего они ничего не могут построить. Согласен, у них Монголь. Согласен, не обижайтесь, монголы, но ваше государство немного не так эффективно. В общем, я ничего не могу сказать по этому поводу. Мне не хотелось бы видеть Осетию через 50 лет, населенной такими полухачами, россиянами, что вполне реально. Ну и в принципе Кавказская когда республика. ты говоришь полухач россиян, ты имеешь в виду просто маргинала? Я имею в виду такого чернявого, с непонятными представлениями о мире, чернявого россиянина, который одной ногой там где-то остался в какой-то чебуречной, а второй ногой уже борется с Соединенными Штатами и что он там еще делает? Я сейчас понимаю, что ты, Сталина. Наш с тобой общий друг Коста Адимеев, он как-то на одном мероприятии мы были, он объяснял, что попытка ассимилировать кавказцев – это довольно ошибочная стратегия, потому что когда кто-то думает, что кавказец ассимилируется в прекрасного культурного русского парня Алексея там, да, или там Андрея, это не будет не так. Понимаешь, он ассимилируется в что-то… Алик, давай при всем уважении к Андрею скажем, что для того, чтобы быть ассимилированным в прекрасного русского парня, да. Ассимилятор должен быть прекрасным русским парнем. Я же говорю, при всем уважении к народу русскому, у него очень много проблем в плане, мы прежде всего говорим о бытовой культуре, да? Мы об бытовой культуре говорим, и более того, очень большие проблемы с ассимиляционным потенциалом, потому что русские же тоже ассимилируются, как в глобальном смысле. Русские там 150-100 лет назад и сейчас русские – это две разные культуры, это два разных менталитета. Ты не думаешь? Скажем так, 150 лет назад у русской культуры была очень серьезная прослойка интеллигенции, которая давала качественный и красивый результат. Эта прослойка в начале 20 века ввиду различных политических преобразований была выдавлена из России, была репрессирована, отстранена от элит, скажем так. Эти элиты были замещены другими элитами, которые представляют уже совсем иную прослойку. Я об этом народа. И говорю, да, понимаешь? И сегодня, да, рассчитывать на то, что Кавказ, который отошел от традиционных представлений о своем обществе, об устройстве семьи, об общественном устройстве, отошел от традиционных горских институтов, он отошел, чтобы
идеологически мы избавились от этого балласта, и мы заживем как европейцы, да? Естественно, этого не будет. Этому неоткуда просто взяться. То есть, как сказал твой... Кошта, да, сказал. Как сказал Кошта, кавказец ассимилированный, это еще более, наверное, нелицеприятное зрелище, чем кавказец, который, ну, скажем так, не обладающий высоким уровнем культуры, но имеющий какой-то груз вот такого традиционного представления о самом себе. Ну вот это большая проблема, что в центре это не понимают. Получая ассимилированного кавказца, они себе получают очень агрессивную маргинальную массу людей, которые не сдерживают никакие табу, не сдерживают никакие культурные границы, да, это вот, это я не знаю, это прямо хорошая жертва для вербовки в ИГИЛ, мне так кажется. Эта организация запрещена на территории России. В общем, об этом много можно сказать. Если подытожить немножко затянувшийся ответ, ассимиляция, да, ничего хорошего не принесет ни народам Кавказа, ни Кавказским республикам, ни федеральному центру. Да. Так, перейдем тогда к следующему вопросу. Тут ребята шутят, как только мы с тобой заговорили о евреях, и стрим упал, и как мы после этого не можем верить в мировое правительство. Так, каковы ваши прогнозы на политические репрессии в России в общем? Еще, если будет время, то вопрос к обоим. Если эмигрировать, то куда? Если оставаться, то зачем? Вот это хороший вопрос. Алихан, ответь. Если эмигрировать, то куда? Если оставаться, то зачем? Как ты для себя его ответил? Вопрос об эмиграции я для себя закрыл, потому что, если не будет совсем плохо, если не будет прямой угрозы жизни или свободе, я надеюсь, до этого мы доживем, то вопрос эмиграции передо мной не стоит. Потому что у меня есть свой проект здесь, в котором я намерен себя реализовать. Ты имеешь в виду проект твой локальный, то есть бизнес какой-то, или нет, глобальный идеологический проект? Идеологический, да, скажем так. Мне, приехать куда-то, то есть если ты куда-то уезжаешь, то ты, в принципе, присоединяешься к чему-то. Ты приезжаешь куда-то, где ты ничего не построил, и ты вынужден принять те правила игры, которые там есть. Даже если они хороши, эти правила, меня это не очень устраивает. Пакистанцы, которые уезжают в Лондон, они вряд ли становятся англичанами. Они продолжают свой проект. Насколько он пакистанский, я не знаю, культурно, но... Вот это проблема в понимании пакистанцев и проблема в понимании, наверное, и англичан. То есть массовая миграция – это вообще явление, которое на сегодняшний день обе стороны не совсем понимают, что они делают. Одни уезжают от войны и разрухи и пытаются на новом месте свои привычки, привычный свой мир перенести в новое пространство, при этом, наверное, ничему не научившись или, скажем так, не лучшим образом использовать тот опыт, который они видят. А те, которые принимают, они рассчитывают на то, что человек приезжает, и он готов полностью отказаться от всего того багажа, который он уже имеет. То есть... Ты не готов ни к тому, ни к другому. Я не готов ни к тому, ни к другому. Если будет вынужденная какая-то ситуация, я надеюсь, до этого не дойдет, то, наверное, я бы для себя рассмотрел вариант Турции, потому что там есть диаспора, там, это недалеко, там, как-то вот так. Для меня наиболее приемлемый вариант. Турция же опять такой вариант, это все-таки вариант с мыслью опять вернуться. Потому что это близко, да. То есть ты не можешь разделить свою жизнь и Осетию. Я по природе своей коллективист. Уехать куда-то, чтобы чтобы жить где-то и в достатке, пособие лучше правовые механизмы. Экономически мне это не очень интересно. Я предпочитаю
здесь зарабатывать, даже если меньше, чем где-то, ну, экономически у меня нет такой нужды, чтобы куда-то эмигрировать. Я то есть для тебя рассматриваю экономический успех не основная мотивация? Нет. Мне важно знать. Недавно, кстати, был случай такой интересный. Знакомые моих родственников, они жили в Париже, дагестанцы, дагестанская семья, жили в Париже долго очень, ну, то есть вот парень, он там вырос, 15-20 лет там прожили, и они уехали оттуда, когда ребенок пошел в школу. То есть они поняли, что, ну, как бы есть издержки какие-то у этого достатка, и они их нести оказались не готовы. И они уехали я в Дагестан. Я тебе скажу, что многие... Дагестан или куда-то, ну, в Россию. Многие ребята, которые живут в Москве, они, как только появляется семья, они вот в этот момент понимают, все, не, дальше я еду в Осетию. Даже вот такая история есть, Рома Хугаев рассказывал ее. Он вот встретил таксиста, он ехал куда-то там в какой-то в степь в Дагестане. Ну, долгий путь был, и вот такой простой мужичок, и я так поговорил с ним, он оказался доктором там, то ли медицинских, то ли каких-то наук, ну, очень образованный человек. Меня удивило, что ты вот здесь в степи делаешь в Дагестане. Он говорит, я где-то там на периферии в России зарабатывал очень хорошие деньги, я, ну, вообще нужды не было, по карьерной лестнице прямо летел вверх. Но в какой-то момент я сел за стол со своей дочерью, а дочь уже была, она была в 10 классе, и я понял, что, ну, это абсолютно чужой человек сидит со мной, и это, скажем, та девочка, на которую, если бы я был бы молодым, я бы подумал, вот с ней можно замутить. И я как вот эта мысль, как у меня в голове прощелкнула, я просто семью всю взял и уехал там то ли в Кизляр, то ли куда, и говорит, лучше я буду таксовать на Волге, чем вот еще раз я это почувствую, понимаешь? Да, то есть, ну, у людей какие-то иллюзии есть по поводу того, что можно жить где-то и быть там хорошим человеком или там, ну, не совсем правильно я сформулировал. В общем, можно жить где-то и не быть там, и какие-то иметь свои представления, воспитывать детей, каких-то своих представлениях о чем-то. Я думаю, что это по большей части это утопия. Вот, то есть, понимаешь, все равно вот То есть, если ты живешь в агрессивной идеологической среде, тебе нужно понимать, что каждый твой день это борьба. Ну, сам ты уже сформировался, но это каждый день борьба за своего ребенка. То, что он... А мы не в агрессивной в такой среде живем? Мы живем в агрессивной среде, но разность потенциалов там гораздо выше, чем здесь. То есть, если мы говорим о тех странах, которые обычно интересны в плане миграции, разность потенциала в идеологическом, воспитательном смысле там гораздо выше, чем даже у нас, хотя мы далеки от идеала. Ну, опять же, видишь, Алихан, ты все-таки идеологически национально замотивированный человек. Тут... В общем, если не брать этот момент, да, идеологически, то надо уезжать туда, где власти социалисты, где ты получишь хорошее пособие, будешь принят там, и будешь не работать, получать хорошее пособие. Ну, если как бы речь об этом. Ну, во Францию, в Северную Европу, Данию. Хотя и там уже потихоньку прикрывают. А вот на второй вопрос, почему нельзя уезжать, я просто немного подведу. Ты говоришь о следствиях, а я говорю причине, почему нельзя уезжать, потому что ты потеряешь, вот, ну, душу свою потеряешь, что ли, свое нутро какое-то осетинское. Ну, я разговариваю с турецкими осетинами, вот, которые сюда приезжают, они же очень много говорят о том, ну, как, насколько это трагично видеть, что, ну, мы теряем все, понимаешь, у них прям это сильные переживания. Другой вопрос, не теряем ли мы это все здесь в Осетии, тоже вопрос, но все-таки, понимаешь. И вопрос такой, ты сказал, что у тебя здесь есть какой-то проект, ну, коротко можешь об этом проекте сказать? Что за проект? Ну, если в общем, у меня есть моя республика, у меня есть моя семья, у меня есть близкие, я их не могу всех перевести с собой. У меня есть друзья, с которыми мы давно знакомы, с которыми мы дружим семьями. Я их не могу всех перевести сюда с собой. То есть это
это те люди, среди которых мне интересно находиться, без которых я не представляю себе своего будущего. Ну, как бы вот в этом. То есть есть большой социальный капитал, который ты не можешь перевести в другое государство. Да, то есть я для себя рассматривал возможность и, пользуясь случаем, если нас смотрят молодые ребята, я рекомендую всем, насколько это возможно, ездить, По миру. путешествовать куда угодно. Вот появилась возможность потратить деньги первые не на покупку хэтчбека, а на то, чтобы поехать куда-то. Это гораздо полезнее во всех смыслах. Это обогащает и культурно, и идей для бизнеса очень появляется много. Поэтому, если возможность есть, езжайте куда угодно. В Киргизию, во Францию, в США, в Австралию, куда угодно, куда есть возможность. И поехать пожить где-то какое-то время, чтобы посмотреть на что-то интересное, новое, я обеими руками за. Но будущее свое я вижу только здесь. Угу. Ну, достойный ответ. Да, общем, мы все видим будущее свое только здесь. Опять нас назовут националистами, наверное, в связи с этим. Так, следующий вопрос. Кстати, не согласна, даже сейчас видно, что лучшие русские наши обрусевшие осетины. Интересное утверждение. Так, как вы относитесь к российской современной правой повестке и как думаете, можно ли построить Российскую конфедерацию или конфедерацию Кавказских республик? Как ты к правой повестке относишься? Никак не отношусь. Ну, даже с интересом за ней не наблюдаешь? Ну, наблюдаю за интересом ровно таким же, как за левой повесткой. Не, ну я могу сказать, что для меня, например, правая повестка гораздо более интересна. Она, по крайней мере, чуть более разнообразна. Даже те же либертарианцы по факту являются правыми просто в рамках либертарианства. Если рассматривать эту правую повестку как какую-то модель политическую, я ее не рассматриваю, поскольку, ну, я говорил уже не раз и повторю еще раз, что попытка увидеть в каких-то иных культурных пространствах модели идеологические, она заканчивается когда-то при более внимательном рассмотрении. То есть ты смотришь, скажем, на европейских или там американских правых, видишь, что они вроде как бы, ну, американские правые, там, допустим, какую-то, хотя бы не так яро поддерживают там каких-то меньшинств, да, права, там, этих ЛГБТ или прочее. А потом выясняется, что, ну, официально они ее не поддерживают, но там, первый консерватор там, или второй, он является открытым геем, например, да, и тут появляется вопрос. То есть, ну хорошо, допустим, вот что-то нам может быть интересным в либертарианской партии, отношения с государством, к примеру, но появляется информация о том, что одно из лицо партии, он в какой-то связи со школьницами увлечен. То есть речь не о том, что там достигли они какого-то возраста или нет, но ты начинаешь представлять себе образ жизни человека, его отношения со второй половиной, скажем, да, человечества. И понимаешь, что глубинно у тебя с ним ничего общего нет. Кроме того, что ты, может быть, также хотел бы построить судебную систему, но вот на более таком фундаментальном уровне это все равно за каким-то барьером. Так вот, ну, ты же понимаешь, либертарианцы... Мы вот, глядя на правых, на правых России, континентальной, скажем так, я не вижу в них никакого интереса для себя, кроме того, что они регулярно касаются повестки Кавказа, и в этом смысле, безусловно, за ними нужно следить. Но как союзники или как кто? Я их в таком виде не рассматриваю. Не, ну, например, я думаю, что культурно у меня там с Егором Просфирниным очень мало общего, да, но, по крайней мере, есть какие-то мысли, которые он озвучивает, а в условиях, когда их никто не озвучивает,
Ну, это интересно. Даже Светова, если возьмем, которого сейчас обвиняют в растлении из-за поста 2012 года, и мы понимаем, что это только потому, что он смог организовать несколько успешных поездок по России с лекциями, несколько успешных митингов, да. Я тоже понимаю, что культурно у меня с этим человеком мало чего общего. Но есть какие-то общие готовые решения, которые в рамках либертарианства они предлагают. Опять же, вот это именно отношения с государством, да, которые мне интересны. И они это озвучивают, понимаешь? А кто культурно интересен-то нам? Ну, глобально мало. Ну, понятно, что соседние народы, там, вот адыги, например. То есть, если мне интересно культурно кого-то оценивать, я на адыгов смотрю. Потому что они нам близки, общие какие-то культурные нарративы и прочее. Но это же не значит, что мы не должны смотреть на там, правых албанцев, да, которые именно правые албанцы построили Албанию, понимаешь? Ну, албанские националисты по факту. То есть вот в этом смысле. Правые очень интересны, потому что, ну, извини меня, левый проект уже утомил своей однобокостью, однотипностью и отсутствием изящных решений. Политических или... И политических, и экономических. Ну, слушай, когда мне постоянно начинают говорить про Маркса, да, и мы, ну, ребята, Маркс, конечно, это экономическая теория, там он тоже сделал большой вклад в развитие экономической теории, но, господи, ну, сейчас мы живем в эпоху, там, постиндустриальной экономики, да, в эпоху, когда сейчас становится популярной modern monetary theory, да, то есть когда люди переоценивают экономика, она становится другой, понимаешь? И появляются новые теории, вы пытаетесь нам из пыльного 19-20 века принести какие-то решения. Ну, давайте что-то другое подкиньте. Хотя Modern Monetary Theory, она как раз таки среди левых тоже популярна. Она довольно левая, кстати, потому что там с рабочими местами интересные истории. В общем, в плане экономики я никоим образом не разделяю левых взглядов. Могу сказать, что я активный их противник. Но в целом вопрос такой вот политики, правой либо левой, это не тот вопрос, в котором я мог бы сказать что-нибудь интересное. Тут дальше нам пишут, а что остается государству делать, если не ассимилировать народы, когда титульная нация сокращается? Это адекватная политика. Другое дело, уменьшение наших культур, сопротивляться этому, это конкуренция. Это адекватная политика с точки зрения государства. Вполне адекватная, разумная политика с точки зрения национального государства русских, так если называть. С точки зрения тех народов, которые пытаются быть не ассимилированы, у этих народов другая точка зрения на этот вопрос. А точка зрения такая, что мы граждане России, мы поддерживаем ее территориальную целостность, мы чтим Уголовный кодекс. Тем не менее, у нас есть своя республика, республики, свои конституции, своя история, свои фамилии, которые были основаны тогда, когда еще государства российского не существовало. Любая из яснинских фамилий, да и многих соседних народов, ведут свою родословную с тех пор, когда еще Россией правили Рюриковичи. И говорить о том, что есть какие-то высшие цели, для меня эти цели экономические и административные. Естественно, большая страна, населением 145 миллионов человек, она может гораздо больше, чем республика населением 700 там, или человек, или миллион, или даже 1,5. И в нашем положении говорить о какой-то независимой политике, даже внутри федерации, это бессмысленно. Мы статистическая погрешность, да, по факту. Тем не менее, у нас есть свои интересы, которые мы должны отстаивать, даже если они расходятся с интересом федерального центра, как в вопросе с биоэтанолом. То есть это вопрос, который может решить очень многие вопросы в нашей экономике. И почему бы в нашей республике не ввести внеакцизную зону, скажем так, для производства биоэтанола? Почему бы и нет? Смотри,
Во-первых, у нас были создания офшорных территорий на Кавказе, и это закончилось очень плохо. А вопрос, насколько мы готовы даже к... Понимаешь, в чем проблема? Я больше всего боюсь того, что, например, в Москве в какой-то момент скажут: окей, ребята, вот вы получаете определенную вот свободу действий. Я боюсь, что это закончится тем, что вот чем заканчивается в Южной Осетии. Мы хотим в Россию, понимаешь? У нас люди будут говорить: мы хотим такой же налоговый кодекс, мы хотим то-то, то-то. Нам... Вот если, например, в России решат, вот как в Казахстане решили сделать территорию английского права, да, на территории Казахстана. Вот скажут: вот на Кавказе мы сделаем территорию английского права. Готовы ли мы ментально, институционально использовать этот очень серьезный рычаг, чтобы что-то делать? Скорее всего, просто испугаются и выкинут к чертовой матери. Понимаешь, в этом плане любой рычаг самости, возможности как-то играть и действовать, он должен быть завоеван, чтобы человек понимал, завоеван, я имею в виду в политическом смысле, чтобы было понимание, для чего это делалось. То есть Кабалоев, он понимал, зачем нужен Рокский туннель. Да, и он понимал, как это надо донести до Москвы. Да, и это была очень серьезная игра, потому что против него играло грузинское лобби. Да, вот это тонкая игра, это красивая игра. А сейчас вот можем ли мы даже вот на ментальном уровне вот так играть, так лоббировать какие-то свои интересы и так пользоваться теми рычагами, которые нам дает федеральный центр? Вот у меня большой вопрос в этом, понимаешь? Это вопрос из разряда того, кого выбирать, если не Мансуров. Помнишь, были говорили, кто если не Мансуров? Кого выбирать, да? если не Битаров, кого выбирать, если не Путин, кого выбирать, если не, там, не знаю, наверное, Кадыров или Коков. То есть там, где нет никакой политической жизни, где не работают лифты для того, чтобы какие-то лидеры были выдвинуты с альтернативными решениями общественных проблем, там, естественно, говорить о том, что вот могло бы быть так, бессмысленно. Мы не можем знать, что бы произошло, если бы нам дали какую-то свободу, если бы мы получили вожделенный этот федерализм, имели бы возможность вносить изменения в законодательство, имели бы возможность самостоятельно формировать бюджеты, там, определять количество сотрудников МВД, Минобра и прочее, и напрямую договариваться там о каких-то международных экономических контактах с сопредельными странами. Возможно, это все бы закончилось так же, как в Южной Осетии. Возможно. Возможно, это бы закончилось как-то по-другому. Ну, в Южной Осетии возможно, как сейчас борются на Тайване там, да, за свои свободы экономические. На Гонконге. На Гонконге, да. Гонконге. На Тайване-то они уже свои экономические свободы отвоевали. Отстояли. Но в Южной Осетии пока еще не все закончилось. Я надеюсь на это скромно. Хотел бы еще тебе вот сказать, что в принципе в логике большого государства создавать гомогенное население это логично, да? Ничем особо не отличается, чтобы один регион не особо отличался от другого региона. Это такая логика, это логика старых империй, которая на данный момент, насколько она эффективна, это большой вопрос, понимаешь? Есть разные понимания о влиянии. Есть влияние, когда ты таким образом выстраиваешь взаимоотношения и внутри государства, и снаружи, в первую очередь внутри, что все остальные хотят с тобой дружить и хотят быть похожим на тебя. И у многих культур это свойство есть. Можно по-другому выстраивать, можно заставлять всех остальных дружить с тобой. И, к сожалению, Россия сейчас находится на таком этапе развития, когда все сопредельные государства с ней дружить не хотят, ни экономически, ни культурно. А у нас выбора нет. И мы вынуждены защищать то немногое, что у нас есть, для того, чтобы какой-то свой огород отстоять и какой-то порядок свой в нем наводить. По факту нас этого решили после того, как свернули федеративный проект. Как после того, как внесли поправки в Конституции, закон о языках. Смотри, закон о добровольном изучении родного языка, а потом заявление Путина о том, что любые попытки давить на русский язык, это там подонки и прочее, понимаешь? Это же немного такая двойные стандарты относительно. Говорить о том, что мы этого лишены,
Я думаю, что преждевременно, к счастью. То есть, безусловно, мы имеем еще много из того, чего мы могли бы не иметь. Но тенденция такова, что вот, как бы Россия идет таким путем на сегодняшний день. И ты правильно сказал, что это путь не выигрышный для государства в целом. Потому что такая огромная страна, и территориально, и огромная в плане разнообразия, она не может быть управляема одними мозгами. Это, наоборот, создает напряжение внутри этого государства. Это создает напряжение, это создает проблемы, это создает неуправляемость. То есть про Османскую империю говорили, что это государство с вертикалью, с жесткой централизацией власти в столице и демократией на периферии, а у нас наоборот. У нас единственное место, где есть демократия, это в Москве. Ну, демократия в нормальном понимании слова, да? Демократия. Просто под этим понимают разные сегодня. А на периферии вот и как-то... Ну, у нас мы вообще не можем избирать себе. Если в Москве есть выборы мэра, то у нас их нету. И опять же, почему Москва это нормальная демократия? Потому что Москва это европейское государство. Ну вот Восточная Европа. Ну вот Москва, наверное, по уровню там доходов на душу населения будет на уровне Польши какой-нибудь, ну, понимаешь? Повыше, я думаю, даже. Да, и поэтому единственная проблема Москвы в том, что она окружена Россией, понимаешь? И когда мы говорим о том, что не только же мы, люди, которые этнически, ну, мы не русские, и мы недовольны вот централизацией. Извини, те же русские Сибири, да, они также недовольны централизацией. То есть, несмотря, хотя это вот одна этническая общная группа. Тут же вопрос не в том, что это как бы наш вот какой-то, какие-то этнические амбиции, да, народные. Ну, у нас на этот вопрос накладываются еще и... Да, безусловно, но база-то немного другая. База в том, что даже в Сибири люди понимают, ребята, вы качаете нашу нефть, да, а где наша пайда с этого? Почему мы в Сибири живем, извините меня, ну, просто ужасно. В Якутии, например, этот вопрос, конечно, накладывается на национальный фактор, потому что мой друг из Якутии, он там бывал, он сказал, ты знаешь, Алик, я, говорит, боюсь, как только в стране чуть-чуть полухнет, якуты, ну, они довольно жестко настроены. Вот недавно, помнишь, там были погромы таджиков, узбеков, да, кто сказал, что завтра эти погромы не будут в отношении других людей, поскольку, ну, они реально отстранены очень серьезно от вот каких-то экономических рычагов. Хотя, с другой стороны, опять же, Алроса, там у каждого муниципалитета Якутии и у парламента, у самой Якутии есть какая-то доля, понимаешь, в этом? То есть, вот это странно, но как-то так. Недавно встретил такую формулировку забавную о том, что Москва – это фактория для перекачки ресурсов из Сибири на Каймановы острова. Ну, так по факту и есть, понимаешь? Ну, мы с тобой смеемся, но давай вот тот же электроцинк у ГМК вспомним. Это же, ну, ГМК, она принадлежит нескольким офшорам на Кипре. Ну, то есть официально деньги перекачиваются на Кипр. Кстати, закрытие УГМК – это тот момент, который, на мой взгляд, возможен лишь в Кавказской республике. Закрытие огромного завода после протестов населения. Я думаю, что на примере ШИЭСа, да, где гораздо более острый вопрос стоит, гораздо более серьезные протесты, на примере ШИЭСа мы можем видеть, что там государство готово пренебрегать мнением общества, а здесь какое-то решение было принято. Ну, ты знаешь, еще такой момент, во-первых, учитывая недавнее видео, как электроцинк работает, и постоянные слухи о том, что его восстанавливать. Я думаю, что после такого все-таки это невозможно. Ну, дай бог, чтобы так и было. Технологические процессы там должны происходить. Угу. Ну, может быть, там, да, какие-то там длинные циклы есть производственные, которые должны быть закончены, возможно. Но в восстановление завода ты уже не веришь? Я думаю, что нет. Я вспомню Кенделен,
Да, и ведь там ребята, адыги очень жестко прессанули Росгвардию. Там есть видео, как они реально с камнями били росгвардейцев. Можно вспомнить Канделен, можно вспомнить Ингушетию. Да, но репрессии в отношении людей в Москве, которые вышли на митинг, намного более жесткие. Вот в Ингушетии сейчас тоже, да, там дела, но тут уже люди сроки по 5-6 лет получили в Москве. Вот тоже вопрос, где демократия, понимаешь? Там москвичи скажут, а вон в Кабардино-Балкарии люди там реально Росгвардию, в смысле, воткнули, да, и при этом... Ну, как всегда, однозначных ответов нет. Угу. То есть, да, там выбирают, а здесь вот в отношении такого общественного протеста соблюдают какие-то правила соблюдены, как и, скажем, в отстранении губернаторов. А почему? Губернаторы на Кавказе всегда уходят по собственному желанию, их никогда не отстраняют. Ну, видимо, какой-то вот такой этикет есть, какая-то субординация. Ну, почему это происходит на Кавказе? Проще мобилизовывать население? Наверное, потому что, не знаю, ошибочное ли это мнение или оно реальное, но, наверное, Кавказ более потенциален с точки зрения траблмейкерства. Ты сейчас хорошо. Мы, кавказцы, российские траблмейкеры. Я думаю, эта фраза про Смирнину понравится. Вообще в России так уж получает больше тот, кто создает больше проблем, кто их может больше создать. Ну и тут сразу вспоминаешь Чечню и соседнюю Осетию, которая говорила, что у нас все есть. Как бы, ну, и сейчас говорить о том, что Осетия имеет статус форпоста, это очень смешно, учитывая, что основные деньги вкачиваются в Чечню и в Дагестан. Да, то есть тоже вопрос. Ну, Осетия это казарма, как я давно сказал, это не форпост. Так, давай дальше. Так, Везер Хорслапута, это Хашби Алагата пишет. А как насчет диаспоры? То есть осетины в Турции уже не совсем остины. Мы такую фразу говорили вообще, что остины в Турции не совсем остины. Нет. Хашби, имелось в виду, что с каждым поколением осетины в Турции постепенно ассимилируются в турков. Причем проходило это так. Сначала осетины ассимилировались в черкесов, а потом уже из черкесов в турков. Потому что, осетины мне подверглись именно черкесской ассимиляции в Турции. Ну, как я вот читал, общался. Потому что, сразу, например, брак с представителем турецкой нации, он был сложный, слишком большая ментальная разница была. А с черкесом какие вопросы? Касаемо брака, вообще интересный момент. Везде, где селятся кавказцы, они считают за ниже своего достоинства родниться с теми народами, в окружении которых они живут. Причем совершенно от Африки до Америки почему-то это вот... почвенный национализм, понимаешь? Да. Значит, касаемо Турции, учитывая число осетин, мухаджиров и черкесов, и естественным образом черкесы оказали влияние на осетин, проблем я в этом никаких не вижу, учитывая то, что у нас очень близкие культуры исторически, сложными были взаимоотношения, тем не менее. Сейчас в Турции происходят такие же процессы, какие происходят по всему миру, когда малым народам становится тяжелее и тяжелее сохранять свою идентичность. Это проявляется и в языке, и во многих других отношениях. Наверное, это связано и с урбанизацией. Глобализацией. С глобализацией, с урбанизацией. Это можно сказать и про сирийских осетин, которых я видел. То есть у них те, которые постарше, они владеют языком, они более религиозны. Те, которые помоложе уже языком не владеют, они, в общем-то, те же процессы переживают, какие переживаем мы, какие переживают все народы, находящиеся в меньшинстве по всему миру. Какой ответ на этот будет ли на это найден ответ, я не знаю. То есть, в принципе, скажем так, этничность – это
с исторической точки зрения достаточно этничность в своем развитии прошла короткий этап, короткий отрезок, чтобы говорить о том, как эти проекты будут развиваться завтра. Но ты сторонник бороться за свою этничность, правильно? Да, безусловно. Единственное, что я скажу, что понимание этой борьбы, оно может быть разным у людей, которые даже используют одну и ту же терминологию. Понимание этой борьбы может быть разным. Для тебя что это борьба? Есть, скажем так, некий набор ценностей, которые можно назвать универсальным для какого-то вот цивилизационного поля. И есть надстройка к этому набору. Угу. И если эта надстройка служит развитию человека, личности или общества, то эта надстройка, ее следует сохранять. В нашем положении, в положении меньшинства абсолютного, я имею в виду Россию, все, что работает на сохранение каких-то ценностей, это должно сохраняться любыми путями, в рациональном, в конструктивной своей части. То есть для меня этничность — это такая сложно определяемая субстанция, которая делает человека лучше. Опять же, это ответы, на которые ответ приходится формулировать впервые, да. То есть ты для себя, может быть, как-то его осмысливаешь, для того, чтобы объяснить это собеседнику. Ну, вот видишь, если... То есть я, что хочу сказать, нет ценности в нации как вещи в себе, как какой-то идеи, просто потому что она есть. И я часто, скажем, обсуждаю эти вопросы, говоря о том, было бы ли лучше, если бы вот такая-то нация утратила какие-то вот свои врожденные или считающиеся врожденными свойства, то есть национальные свойства. Было бы ли это лучше для них? Не говоря уже об окружающих, да? Было бы ли это лучше для них? И часто на этот вопрос можно ответить «да». И говоря в том числе об остинах, можно сказать определенно, что остины утратили какие-то свои черты, и в какой-то части этот процесс можно назвать положительным. Ну, я могу тебе пример привести. Набеги. Раньше, даже Бзаров пишет в своих трудах, что институт набегов на соседние общества, остины же не набегали на представителей других народов, они набегали на соседние села, да. Это было, то есть еще предстоит осмыслить, что этот институт значил для общества, но он значил очень многое. Это многие связывают набеги с экономическим фактором, да, что это просто попытка обогатиться. Но Бзаров пишет, что набеги позволяли закрепить свое общество свое положение в некой иерархии, но ни в коем случае не обогатиться, потому что человек, возвращаясь из набега, он, скорее всего, раздавал все, что он забрал, за исключением коня там или чего-то, да, он демонстрировал свою удаль. Но как только Осетия вступила в глобальный мир, как только у нас появилась буржуазия, к набегам стали относиться негативно. И мы с собой прекрасно понимаем, что то государство или та территория, где не уважается частное право, оно экономически успешным быть не может. Поэтому тот факт, что мы утратили вот эту историю с набегами, что теперь у нас общество выстраивается, иерархия в обществе выстраивается не из того, что ты там хорошо грабанул соседнее село. В принципе, это прекрасно. Я такой пример вижу тому, что да. Мы утратили эту черту, Но можно сказать о том, что воинственность, вот такая вот междоусобная, она эволюционировала со временем в наемничество, да. которое
пресловутая эта дикая дивизия и все эти добровольческие конные дивизионы, это наемнические структуры, которые позволяли горцу заработать. И таким образом горцы... Это сублимация была скорее, да. То есть они хорошо умели это делать, и они шли в наемники. Не, ну безусловно, история с набегами, она появилась не просто так. Почему горцы набегали друг на друга, это держало общество в тонусе. Ну, понимаешь? Ну, наверное, здесь нужно посмотреть на какую-то литературу. Возможно, это была экономическая необходимость. То есть в тех обществах, в которых, допустим, безземелье, к примеру, да, или недостаток экономических связей, нет возможности заниматься торговлей, земледелием или скотоводством, возможно, набег – это единственный способ заработка. Ну, я сомневаюсь, такое общество вряд ли бы могло очень долго жить, существовать, в котором бы набег был единственным способом заработка. Может быть, это единственный способ получения сверх какой-то дохода. Возможно. Да, но очень интересный пример. Например, среди кабардинской знати старый князь, это было смешным утверждением, потому что князю, ворку, ну, в зависимости от того общества, о котором мы говорим, про адыгское общество, про кабардинцев, про беслинеевцев и прочих. И очень интересно было, что человек высшего сословия, он, хотя впереди часто выставляли холопов, как их называли, да, но человек высшего сословия не мог допустить, чтобы холоп проявил больше удали и смелость, чем он, и поэтому он рвался вперед. И таким образом он подтверждал свое высшее право, да, но это была аристократия, да. Да, это не совсем цивилизованные методы, но все-таки это работало, и в обществе сохранялась очень жесткая конкуренция. Понимаешь? И, кстати, самое смешное, что, наверное, вот эти быстрые смерти, частые смерти князей способствовали неким социальным лифтам внутри даже одних и тех же семей, понимаешь? Нельзя сказать, что был такой князь на Кавказе, который 50 лет был у власти. Это смешно, максимум 5-10 лет, потом он или умирал, ну или с ним что-то происходило, понимаешь? То есть общество было очень динамичным. Вот. Но мы сейчас утратили в условиях того, что это не нужно больше, и это нормально. Вот тут интересный момент, он прямо не относится к теме, но у нас есть, да, пару минут для того, чтобы об этом сказать. Да, конечно. Вот в контексте движения Хота, о котором мы с тобой говорили, и, наверное, еще тема, которая будет еще не раз в центре обсуждения, и в контексте вопросов о гуманизме, о насилии, об агрессии, я пришел к выводу, что уровень гуманизации и уровень воинственности, агрессии, они находятся во взаимосвязи и... Обратная корреляция, имеешь в виду? Нет. Скажем, есть частота, есть какой-то необходимый уровень частоты, который необходимо поддерживать. Если мы хотим, чтобы было слишком чисто, то у детей получается плохая генетика, наследственность. Иммунитет, плохой иммунитет. То есть, если у ребенка нет под рукой какой-то грязи, которую можно засунуть в рот, это клинические данные о том, что дети, которые растут в слишком стерильных условиях, у них слабый иммунитет. Вот в обществе то же самое. В обществе не может не быть насилия вообще. Ну, то есть попытка избавить общество от насилия – это попытка стерилизовать или кастрировать это общество. Да. И это не блажь какая-то, что вот в каком-то обществе должен быть минимальный уровень насилия, какой-то вот минимум. Это не блажь. Это естественная потребность, естественное свойство человека вступать в какие-то конфликты. Опять же, я недавно писал об этом, что если, к примеру, мы запретим драться в школах, как вид, какое-то принудительное введем, какое-то лечение от агрессии молодых людей, то это приведет к очень плачевным результатам. То есть люди должны драться в школах, и иногда это заканчивается поножовщиной и смертью, к сожалению.
но это тот необходимый процесс, который нужен для того, чтобы общество было здоровым. Сейчас негуманные вещи говоришь. Ну, но смотри, я с тобой соглашусь, что попытка стерилизовать это неправильно. И, например, попытка тотально запретить драки в обществе, да, там или в школе, это, приведет не к очень хорошим, потому что люди потом столкнутся с реальной жизнью, а реальная жизнь она все равно жесткая и жестокая, да. Конечно, хотелось бы верить, что мы живем между Брюсселем и там, не знаю, и Парижем, да, но не так. Алик, прикол в чем? Это тот пример, который подтверждает правило, то исключение. В том, что вот эта вот блажь европейская, которая после Второй мировой войны, которая, вероятно, была результатом на вот эти ужасы двух мировых войн, вот эта тотальная демилитаризация, развитие пацифизма и гуманизма, оно привело к тому, что европейцы просто утратили способность защищать свои границы от тех людей, которые, как всегда, приходят варвары в цивилизованные, в более цивилизованные Ты общества. говоришь о кризисе беженцев, в миграционном кризисе. В том числе, да. То есть я на это смотрю чуть-чуть, я не склонен видеть в этом какой-то ужас. Это естественный процесс, который не раз происходил уже в истории человечества, и, вероятно, просто это будет новая Европа, которая... Ну, в общем, да. Я с тобой согласен, но с другой стороны, мы же все-таки люди системные, и мы должны понять, что даже насилие в обществе, оно должно находиться в жестких рамках. Например, драки в школах, я не могу сказать, что это тотально плохо, потому что так выстраиваются иерархии, так часто люди проявляется характер. Но есть проблема другая, есть буллинг, когда группа детей начинает травить одного ребенка. Вот где-то разница. В этом, к несчастью, к сожалению, в этом тоже есть очень глубокий смысл в этом явлении. Людям свойственно сохранять некую однородность. И на генетическом уровне человек, в первую очередь, отличие визуальное, оно бросается первее всего. И дети бывают так, к рыжим там, да, то есть это либо рыжий, либо толстый, либо длинный, либо сутулый, либо короткий, либо худой. Но я не знаю, насколько вот этот буллинг является врожденным свойством человека. Может быть, с этим нужно бороться любой ценой. Возможно, какой-то уровень буллинга он должен быть. То есть приятие любого разнообразия, оно тоже, мне кажется, вредным. Я с тобой согласен, но ты знаешь, как есть, я могу не... Я тебе единственное, что скажу, это пример, который у меня часто перед глазами, и который во мне вызывает... это тот момент, когда вот эта красота, о которой мы говорим, она становится явной. Это семья, в общем, моих знакомых, они жили в Ставропольском крае. И ребенок, мальчик ходил в школу, и у них в школе в классе был мальчик-инвалид. Я не помню, или ДЦП, или... то есть такой недуг, с которым он ходил, он был здоров там умственно, но, в общем, какой-то у него физический недуг был. И был момент, когда одноклассники его, в общем, обижали его, и какой-то, в общем, был там скандал, в общем, его то ли куда-то кинули, то ли что-то, в общем, что-то такое из ряда вон выходящее, собрали родительское собрание. И вот этот мальчик, сын этой семьи, он, в общем, претензия к нему дома была в том, что он ничего не сделал для того, чтобы ему помочь. И, то есть, это был единственный раз, насколько я знаю, когда отец его побил, что он не помешал ему. И это вот тот момент, в котором проявляются вот эти вещи, которые необходимо сохранять. Защити слабого. Я сразу вспоминаю историю я люблю ее постоянно, это с аулом без слиней, когда вот был момент, или спасти еврейских детей, которые вот там поезд, немцы подходили, они прям охотились чуть ли за этим поездом, знали, что там дети евреи. И когда эти дети дошли до этого аула, у них был вопрос,
если мы сейчас этих детей принимаем, то, скорее всего, если они выяснят, что это дети евреи, да, то весь наш аул сожгут. Нас всех убьют. И как бы это было озвучено. Но другая была позиция, смотрите, кодекс, Адыга, да, он предполагает, что ты должен дать защиту ребенку вне зависимости от его происхождения, но ты не можешь быть безучастным к его защите. Поэтому, если мы их защитим, мы умрем. Если мы их не защитим, то дальше нас никто не будет считать адыгами. Да? То есть мы сами себя не будем уважать. В итоге всех этих детей приняли и записали, понимаешь? И вот тут ты понимаешь примат культурного над физиологическим. И я понимаю того отца, который побил своего сына, потому что он ничего не сделал. Потому что вот в нашем обществе все-таки позиция защиты слабого, она имеет очень серьезную, для нас это очень важно, чтобы себя самоощущать, благородным. Это те вещи, которые, скажем, я в своем детстве слышал от совершенно обычных ребят, да. которых, наверное, нельзя даже привести в пример, что нельзя бить слабого, нельзя бить одного толпой. Да. Да? То есть это была вещь, за которую реально спрашивали во дворах. То есть, почему двое дерутся, третий потом подбежал кого-то. Если, не дай бог, побил младший себя человека, потом, я несколько историй было, когда человек побил младший себя, и он потом, месяц в школу не мог ходить, он боялся, что его изобьют, понимаешь? И вот тут я бы добавил, что вот у этих вещей есть, мы часто об этом говорим, вполне конкретные следствия, которые можно оценить и экономически, которые можно оценить и с точки зрения социологии. Это не просто какая-то красивая финтифлюшка, с которой мы носимся, какой-то Кавказский кодекс и прочие какие-то требования. Это вполне явления, которые работают на целостность, на спокойствие общества. И еще один момент, о котором часто говорят. Есть некий миф о предках, которые приняли детей еврейских. Мы можем вспомнить... Это не миф, это реальность, но я понимаю, что сейчас. Мы можем вспомнить истории, когда фамилии вырезали детей друг друга. Да, и это, к сожалению, тоже было. То есть страшные истории. Но миф о кавказце, даже если он ничего не имеет общего с действительностью, он очень важен как воспитательный элемент. Конечно. То есть неважно, было так или нет. Если мы ставим это в пример, и мы стремимся к тому, чтобы дети росли на этих идеалах, то только поэтому его стоит сохранять. И говорить о том, что это была неправда, это выдумки. Может быть, какой-то историческая ценность есть в этих рассуждениях, но вот для рядового члена общества миф о прекрасных предках, которые были честные, неподкупные и благородные, и боялись Бога, и боялись людей, осуждения людей, в общем, ты понял, это важно. Я тебе больше скажу, вот сейчас опять вспоминая строки Бзарова, он говорит о том, что вот в астинском обществе, очень важно было решить вопрос, сначала попытаться решить его мирным. Это, был ответ на ту тотальную милитаризацию астинского общества, которая была вынужденная. Мы жили в тяжелых условиях, в постоянном конфликте. И поэтому в обычной жизни вот этот принцип попытаться мирно решить вопрос, он проявляется даже в историях, как Чермен, встретившись в Тбилиси с силачом местным, как он несколько раз пытался его сказать: подожди, давай не будем драться, понимаешь? И только после этого ударил его озим, и тот умер, понимаешь? То есть вопрос, что, конечно, если мы будем говорить о реальности кавказской, то кровная месть, особенно среди нас, среди астин, это было страшно. Там вырезали детей и женщин, не вопрос. Другой вопрос, что воспевалось в обществе. И в обществе воспевалась именно благородность, защита слабого, попытка. То есть люди реально понимали, почему какую-то воспитательную цель несет. И возвращаясь к проблеме буллинга, я тебе скажу так. На проблему буллинга астинское общество тоже имеет ответ.
Если ты представитель какой-то социальной группы, ну или родовой группы, да, то есть у тебя есть родственники, у тебя есть братья, то ты даже физически, если ты слабее, ты не останешься с этим обществом один на один. Именно поэтому я говорю опасность вот создания абсолютно гомогенного общества, да, общества, в котором нету каких-то клановых, подковерных вот этих связей, да, которые нас часто ругают за хионизм, нас часто ругают за родовые взаимоотношения, за чувство крови. Я знаю истории, когда один человек помогал другому только потому, что он из одной фамилии, хотя они в жизни друг друга не знали. Но он как бы, ну это же мой, понимаешь? Это все важно, потому что это ответ на ту агрессию, которая может проявиться в абсолютно атомизированном обществе. И ты говоришь, чем дальше идет ассимиляция с тем, тем более жесткие отношения в школах. И тем больше необходимость в этих школах стерилизовать, понимаешь, среду. А если мы вспомним ранние взаимоотношения, да, то есть чуть раньше, даже мне ребята, которые в Цхинвале жили вот в советское время, да, они рассказывали, ну, если была драка, один и толпа, это было немыслимо, понимаешь, этих людей потом с ними никто не разговаривал. Понимаешь? То есть очень важны вот этот социальный капитал очень важен для нас. И вот в обществе, вот в нашем, да, если, где очень тесные связи, меньше возможностей для буллинга, меньше возможностей для вот этих новободных явлений, понимаешь? Мы еще одну вещь забываем, говоря об отживших этих институтах родового общества, о том, что мы 30 лет назад пережили период, когда человек мог просто умереть с голоду, если у него нет родственников. Да. Когда не было соцзащиты, когда было нищим население, и те регионы, в которых были сильные кровно-родственные связи, они держались более-менее стабильно, скажем так. Ну да, у нас меньше голодали, чем Владикавказ начала 90-х, когда в основном это были пожилого возраста люди, не, скажем так, не имеющие родственников здесь, да, которые каким-то образом, возможно, рабочие заводов еще с советских времен остались, и они буквально питались на мусорках. То есть я тоже сегодня помню, это явление такое исключительное, тогда массово люди лазили по мусоркам, и об этом нельзя забывать. И за 20 век этих периодов было не один. И в условиях вот такой нестабильности, ни политической, ни экономической, только это безумие говорить о том, что вот нужно заменить это на некую гражданственность. Ну, не, знаешь, как заменить на гражданственность хорошо, но не получилось у нас заменить на какую-то гражданственность, в принципе. Да. Когда ты отказываешься от родоплеменных институтов, пожалуйста, предоставь гражданские институты. Гражданские институты у нас не получились. В том числе и в защите своих прав от органов, от злоупотреблений органов, скажем так. Да. Да? Ну, пример, на всем Кавказе, если твоего родственника забрали, и ты, особенно мы про Восточный Кавказ говорим, ты боишься за его жизнь, то там все родственники собираются около этого отделения, пытаются там, устраивают истерику, но это попытка защитить. Я тебе скажу так, те вещи, которые на Кавказе проходят как скандалы, как... То есть мы о них знаем, это произошло в Дагестане или в КЧР или в Кабарде. Мы об этих вещах знаем, потому что тему эту разгоняют родственники. Те вещи, которые проходят в России, в силу того, что не каждая информация может дойти до правозащитников и до соцсетей. Там происходят вещи, о которых люди даже не знают. То есть, и это явление настолько массовое, что ты поражаешься, как ты об этом мог не знать, о таком вопиющем случае. А оказывается, что просто мы знаем об этом, потому что качают родственники. О Диле Цкаевой мы узнали из-за родственников. О Георгии Гуевой мы узнали из-за родственников. О братьях, к сожалению, забыл фамилию, два брата-пастуха, которые... Сулеймановы, сейчас, я понял, в Дагестане, убили. К сожалению, отец их... Да, мы постоянно видим его отца в соцсетях. Кстати, меня удивляет, я постоянно вижу отца и мать, но я не вижу большого количества родственников. Вот меня это удивляет всегда. Видимо, терпение
и стойкости на этом пути хватает только у родителей. То есть родственники, наверное, всегда рядом, но так, чтобы каждый день проводить одиночный пикет, ездить. Да слушай, что мы далеко будем ходить? Кущевка. Ну там реально терроризировали население на протяжении... И, скажем прямо, ни в одном кавказском селе такое было бы невозможно, я думаю. Согласен, но с другой стороны Кавказа есть свои примеры. Например, массовое убийство бизнесменов в Карачаево-Черкесии. Ну, как бы, человек понес наказание, отсидел 8 лет, но все-таки, по-моему, несоизмеримо. Ну, я думаю, что этой истории еще нет конца. Она еще не закончилась, да? Ну, да. Так, тут пишут вопрос Алихану. Как Давид Тигиев пишет, как там в Европе? Закат чувствуется или старушка все еще всем покажет? Ты чувствуешь закат Европы, Алихан? Развитие, апогей и закат, и смерть, наверное, да, это естественные этапы в развитии любого живого организма и общественного. И с исторической точки зрения закат Европы – это вопрос времени. Сейчас, по моим наблюдениям, закат чувствуется и происходит он вот в том формате, в котором об этом говорили 100-150 лет назад. Шпенглер, Гегель. То есть это потолок развития культуры, технологии и упадок развития духа. То есть в европейцах не наблюдается какого-то желания жить. Ну, скажем так, не жить, но заселять эту землю. Владеть землей. Владеть этой землей. Вот в них этого желания нет. Мне нравится, у нас много проблем, да, вот на Кавказе, в Осетии. Много проблем, но мне нравится в окружающих меня людях жизнь, то, что в них видно желание жить, заводить детей много, строить дома, строить села, захватывать что-то, там, какое-то имущество, какие-то... И с таким наслаждением про это говоришь. Мне это нравится. Вот мне это очень нравится. И у этого, конечно, есть какие-то минусы свои, естественно. Но я их воспринимаю как издержки. Ты знаешь, что я еще скажу? Что я с тобой согласен, но я все больше в Осетии вижу людей, взрослых, кому 50-60 лет, и у них в глазах уже такая, знаешь, чувствуется, что, я уже жизнь прожил, все, понимаешь? В то же время я иногда встречаю, вот в Осетии я встречаю таких людей чаще, которому там 45-50 лет, да, и он к тебе подходит, а вот будто бы со мной 17-летний человек говорит, у него глаза горят огнем, понимаешь, и он готов еще, там, не знаю, детей делать, еще дом строить, понимаешь, для него жизнь ни на секунду не останавливалась. Я даже есть пару людей, могу назвать их, кто, не буду в эфире говорить. И когда ты с этими людьми разговариваешь, вот этот азарт к жизни, да, он и в тебя проникает. И ты часто можешь рефлексировать, погружаться в какие-то сложные мысли, да, и потом ты встречаешь этого человека, он может быть и проще тебя, может быть он интеллектуально менее богатый, чем ты, может быть более, да, но это чувство жизни очень важно чувствовать. И я сейчас говорил, ты с таким наслаждением про это говорил, что я тоже вспомнил этих людей. И еще один важный момент. Мы вокруг себя привыкли к красоте чисто антропологической, на которую мы даже не обращаем внимания. И выезжая куда-то, ты понимаешь, насколько мы здоровы не в плане медицины, а физиологически. То есть тело человека же меняется, да, в зависимости от образа жизни, от того, как он двигается, питается, от того, как он стресс испытывает, как часто он дерется, воюет и так далее. И вот эта вещь, эта чисто антропологическая красота, ее тоже не хватает, когда ты выезжаешь куда-то далеко. Путешествуешь по Кавказу и наслаждаешься, да, этой антропологической красотой. Причем везде разной.
Абсолютно разные. Так, дальше вопрос. Я, ребята, не буду эту вот пропаганду и ответ на эту пропаганду читать. Ну, меня этот коммунизм, ну, вот эти истории все надоели с попыткой оправдать там. Вот с этими Сталин убил тысячи, но спас сотни миллионов. Ну, а тут человеку отвечают, представляют Цуцко-Амбалова, Малиева Георгия. Ну, короче, мы это уже 10 раз. Алик, я одну позволю себе минуту занять эфирного времени. Как я уже сказал, в разговоре о социализме имеет смысл говорить о том, для чего все это. То есть история человечества – это история насилия, история репрессий, казней и войн. И этим, ну, честно говоря, никого не удивишь. Но вопрос в том, для чего все это. То есть для чего у людей забирали хлеб, заморив тем самым от 3 до 7 миллионов, да, по разным оценкам, голодом людей, продавали этот хлеб и милитаризировали страну. Для чего? Для того, чтобы устроить мировую революцию и устроить социалистическую революцию во всех странах, да? Там, через Коминтерн, через прочие организации. То есть, если мы не хотим построить социализм, то говорить о репрессиях вообще бессмысленно. Мы хотим социализм или нет? Ну, смотри, какой, ты опять же, ты, наверное, говоришь про попытку построить коммунизм. Хорошо, попытку построить плановую экономику. Да. Вот все эти люди, от 3 до 7 миллионов человек, они умерли для того, чтобы построить экономику, которая невозможна нигде, которая провалилась везде, где только возможно, по которой живет сейчас только Северная Корея, которая голодает периодически, да? Ну, я тебе парирую. Они умерли потому, что была идея фикс индустриализовать экономику. Алик, все страны прошли индустриализацию. Не все, но многие, да. Ну, те, которые не прошли, наверное, ее уже никогда не пройдут, да. Но те страны, которые ее прошли, они прошли это без таких потерь. Это безусловно. Ну, просто была очень хорошая мысль в эфире у Светова как раз женщина-историк была, она как раз говорила вот про эту эпоху, она говорила, что… Алик, извини, я тебя перебью, я немножко все-таки позволю с тобой поспорить. Речь не об индустриализации, речь о том, что это была попытка построить плановую экономику. Это была попытка лишить человека средств производства. То есть это была попытка построить экономику, в которой человек работать не хочет, когда у него нет своей собственности, своих средств производства, нет стимулов, нет мотива, он работать не хочет. И эти люди умерли поэтому. То есть, когда мы говорим о том, что Санкт-Петербург построен на костях, и каждую там судостроительную верфь строили десятки тысяч там крепостных, которых там и не считали, да, в то время. Ну, не давая этому никакую моральную оценку, тем не менее у этого было какое-то следствие экономическое. Когда мы говорим о Советском Союзе, мы говорим о четвертой экономике мира в 2014 году или 2013 году, или в 2010, да, ну в каком-то из этих, там, когда проводились последние, ну там же не каждый год, да, там, измерение ВВП. То есть мы говорим о четвертой экономике мира, которая в результате всех вот этих вот перетрубаций в конце 80-х годов, ну, наверное, была тоже в лидерах, но это не была та экономика, которая могла дать какие-то решения для… Не, безусловно, многие говорят, понимаете, продолжил бы Витте свои реформы, продолжил бы Столыпин свои реформы, черт знает. Там, то есть вот эти все смерти, они, там не было какого-то феноменального роста. Экономика СССР росла так же, как экономика Германии, Франции. Ну, феноменальный рост, это, кстати… миф, про который часто говорят. Вот во время НЭПа, кстати, был такой резкий скачок, да, вот это был феноменальный рост, как только появился рынок. Ну ладно, это такая тема
долгая тут. Вы оба разрушители порядка, идеалисты, войны и драк. Ну, не знаю. Алихан, о Гуеве разговор зашел, в связи с чем вопрос, как у него дела, как вообще прогнозы относительно его дела. Ну, я думаю, может... У Геора был суд несколько дней назад. Суд перенесли, кто-то не явился или по какой-то причине, я, к сожалению, не пустил. Ну, в общем, пока ничего нового. Никаких доказательств причастности Геора к финансированию терроризма нет. Быть их, ну, я убежден в этом, быть их не может. И, ну, такие, скажем так, это уже на уровне слухов, что, в общем-то, судья уже намекает органам следствия, но вы, в общем-то, или что-то покажите, или как бы мы будем... Ну, его же 1,5 года могут так держать, как я понимаю, да? Держать могут, но... То есть у этого какой-то должен быть результат. Его не будут держать просто так. Его будут держать просто так, если захотят, ну... То есть ему либо нужно дать какой-то срок, либо отпустить. Отпустить человека через 1,5 года, но я думаю, что это легче его отпустить сегодня, наверное, да? Если попытаться вот логикой вот этой системы рассуждать. Ну, все мы надеемся, что не закончится тем, что приведут какого-нибудь бомжа и скажут, что вот этот бомж видел, как Геор собственноручно 50 миллионов. 50 миллионов отдал каким-то бородатым людям с автоматами наперевес. Ну, короче, надеемся, пока что... ничего не поменялось, он также сидит пока в изоляторе. Так, да. Так. Я могу чуть добавить по этой теме? Какой? По теме Геора. Да, конечно. Вопрос, который чаще всего звучит вот за все это время, это вопрос, почему Геор? Почему, ну, много же, да, там ребят, много мусульман, практикующих, почему именно он, почему не тот-то, дыма без огня не бывает и прочее. Я коротко хотел бы сказать, что вот универсальный рецепт для того, чтобы не попасть никуда, да, ни в какую вот такую вот ситуацию, это человек должен выходить утром из дому, пользоваться соцсетями только в плане просмотра каких-то развлекательных видео, на работе не касаться никаких тем политических, приходить домой, смотреть передачу с Владимиром Соловьевым и ложиться спать. Вот это универсальный рецепт для того, чтобы на 99% обезопасить себя от внимания каких-то, от злоупотреблений, скажем так, репрессивного аппарата. Если ты занимаешь какую-то позицию по гражданским вопросам, занимаешься благотворительностью, какой-то общественной деятельностью, ты политический активист, какие-то у тебя религиозные интересы есть, какой-то принимаешь ты участие в совершенно не связанных с религией гражданских проектах, ты автоматически попадаешь в поле зрения вот этих злоупотреблений. В поле... Ну, большой, хороший пример. Дело нового величия. Сидели ребята, общались в чате. Да. Ну, вот за что их? То есть, почему их? Если говорить, почему именно он, вот есть молния, которая бьет куда-то, и вот когда она ударила, можно она бьет в какой-то выступ. Почему именно вот туда она ударила, в этот столб? Что-то в этом столбе не то. Ну, я еще раз повторю, если бы Геор был вот таким вот аполитичным, не имеющим никаких интересов обывателем, наверное, он бы в эту историю не попал. Но, и был бы еще не религиозным человеком. Да, ну даже среди религиозных людей, наверное, можно найти такого, который, в принципе, никакого к нему интереса нет. То есть внимание привлекают самые активные, самые умные, наверное, самые образованные. Вот только поэтому. Других предположений у меня по этому вопросу нет. Ну, можно много задать вопрос, почему не тот или почему не тот. Слушай, а почему Кемал Тамбиев? Почему? Опять же, когда произошли эти аресты, общего у этих людей было только то, что они были
активны, занимались либо благотворительностью, либо каким-то, в основном благотворительностью, да, либо, как Абдуль-Мумин, журналистской деятельностью, общественной деятельностью, популяризацией каких-то там науки, да. В Дагестане его, в общем-то, больше знают именно как популяризатора технических наук, он как бы сам математик по образованию. Вот, то есть общего в них было только вот это. И это и удивительно, и пугает немножко, потому что если раньше, как-то было не то что объяснимо, но, скажем, какая-то логика была в этих действиях, то сегодня люди, которые, про Георга можно сказать, что у него там штрафа неоплаченного не было никогда. То есть это человек, который очень щепетильный вот в этих вопросах. Не потому, что он боится там закона или чего-то, просто он по природе такой, у него такое воспитание, он очень щепетильный в вопросах там финансовых, никогда не на красный свет не проедет, и во всем остальном эта логика прослеживается. И когда арестовывают вот такого человека, то получается, что это действительно можно сказать, что любой просто, да? Который чуть-чуть выше, на полголовы выше. Который чем-то выделился. Да. Надеюсь, что все-таки эта история закончится благополучно и его выпустят. Да, потому что это, человек уже больше полугода держит. Да. И никаких доказательств не представили. Не представили. Так. Я думаю, что мы уже потихоньку будем завершать нашу трансляцию. Знаешь, что самое интересное в нашей трансляции? Из-за технических перебоев нас сначала смотрело очень мало. Но чем больше мы с тобой говорим, тем больше людей подключается. Сейчас уже 28-30 человек онлайн нас смотрят. Интересно. Так. Так, такой момент. Салам, из области фантастики. Зачастую ты затрагиваешь тему гражданских институтов, в том числе этнических. Помимо Нахаш, Кода, Жив, что ты думаешь об аталычестве, о гипотетическом возрождении такого аутентичного института? Возможно ли его применение в нынешних условиях, может быть, немного в других форматах, типа внутриэтнические миграции детей в семьи, владеющих родным языком? Я не думаю, что аталычество на данный момент реально может работать, но пример хороший, например, какие-то этнолагери, да, чтобы, я, например, хочу, чтобы мои дети ознакомились с культурой соседних народов. Потому что я в Москве столкнулся с такой проблемой, что я приехал, и мне у меня мой друг, сейчас я его своим другом называю, да, мне про него сказали, что он по национальности абазин. А я помню, я не знал, что это такое, что это за слово вообще такое абазин, понимаешь? И только из-за него, мне стало неудобно, что я не знаю об этом. И я стал читать, и я прочитал про как выселяли и убыхов, и абазин, и какую серьезные взаимоотношения между этими народами и моим народом было. Понимаешь, я понял, что мы на Кавказе не знаем своих соседей, не изучаем историю соседей, понимаешь? Да черт с ним, мы даже историю Осетии изучаем из призмы Москвы, да, и это тоже несет большие исторические, скажем, такие деформации. Но я был бы рад, если бы, например, был бы в Кабардино-Балкарии или в Карачаево-Черкесии какой-то этнолагерь, да, в который отправились мои дети и ознакомились с культурой соседних близких нам народов, понимаешь? Я считаю, это прекрасная инициатива. И если бы из Кабардино-Балкарии, да дай бог, чтобы настал тот момент, когда бы из Ингушетии дети сюда приезжали и ознакомились с осетинской культурой, а дети из Осетии ездили в Ингушетию. Я не являюсь сторонником этой всепроникающей ненависти взаимной, которую мы сейчас наблюдаем, понимаешь? Я бы хотел в Дагестане, чтобы дети побывали, посмотрели, что в Дагестане, как в Дагестане, понимаешь? Особенно если мы говорим про горный Дагестан. Я полностью согласен. На современном этапе, наверное, это возможно в той форме, которую ты сказал, как лагеря, детские лагеря, которые могли бы обмениваться группами. Да, и мы бы более толерантно, в хорошем смысле, относились бы друг к другу, мы бы знали друг друга, а не встречались бы все в Москве, понимаешь? Я вообще в этом смысле, наверное, идеалист. Я считаю, что не единство
кавказских народов. А такой вот конфедератизм, он возможен и необходим. И если мы говорим, опять возвращаясь к Европе, одним из плюсов, одной из сильных сторон этого региона было то, что там было разнообразие, которое в борьбе друг с другом, в постоянной борьбе, в постоянном обмене опытом, обмене технологиями, культурами развивалось. И в нашем смысле, я думаю, что зачатки этого мы можем проследить сегодня, когда сады первые, допустим, начали сажать, наверное, кабардинцы, эти яблочные, но потом они пошли дальше. Сейчас, если где-то в другом регионе Кавказа появится какая-то идея, в этом смысле очень интересен Дагестан. В плане общепита, к примеру, там колоссальный общепит, уровень вообще высокий очень. У них есть чему поучиться. Я думаю, что есть чему поучиться и в Осетии. У нас делают моцареллу, допустим, где на Кавказе. У нас делают очень хорошие кондитерские изделия. Да. И сюда, в Осетию, приезжают прямо вот за кондитерскими изделиями из Чечни, Ингушетии. У нас супруга моего друга, она ездит с семинарами по разным республикам, в том числе в Чечню. Именно по кондитерке. В общем, нам пока немногим есть чем обменяться друг с другом, но в перспективе я считаю, что, разумеется, регион должен развиваться путем обмена какими-то явлениями. И мы должны понимать контекст того региона, в котором мы находимся, а мы сейчас не понимаем. Мы, к сожалению, для дагестанца парень из Кабардино-Балкарии не только в Москве увидятся. И в этом большая проблема. Понимаешь? Да, и, скажем так, касаемо идеализма, я не вижу большой проблемы в том, как, скажем, во Франции, если ты обращаешься к человеку по-английски, он может тебя отшить, даже если он владеет английским языком. Но если ты на ломаном французском будешь пытаться ему объяснить, он с гораздо большей охотой тебе поможет. То есть вот этот антагонизм внутренний между культурами, он меня не смущает. Меня смущает... То есть я не вижу в этом проблему, но у этого, конечно, должны быть определенные рамки. Культуры, зачастую представители кавказских народов их переходят. Опять же, вспоминая нашего друга Куста Демеева, он сказал, кавказцы понимали, что по горной тропе две арбы одновременно не пройдут, они могут только разойтись. И это было понимание у кавказцев. Но, к сожалению, в эпоху глобализации, постоянных переселений, выселений, репрессий, это все, очень значительная часть Кавказа, она маргинализовалась. И поэтому люди не чувствуют границ чужой культуры, не понимают границ своей культуры. Это большая проблема. Оторвали людей от земли. Я сейчас вспомнил интересный момент, когда на границе Дагестана и Чечни Даудов беседовал с каким-то обывателем, с мужчиной. Какой красивый был сдержанный диалог. Да, потому что, во-первых, все понимали, что за этим диалогом будет. Да, то есть насколько высок был градус напряжения и насколько уважительно они подбирали слова. Но там был один курьезный момент, когда Даудов сказал, что ему дагестанец пожилой, он сказал, давай мы этот знак уберем, а потом поговорим и решим по шариату все правильно. Он говорит, нет. Я, клянусь, этот знак вы уберете через мой труп. Давай сейчас говорить. И тогда, подожди, мы, и знак уберем, и твой труп уберем. Это уже, конечно, было, взрывоопасно, но... Да, на грани. Да, но надо дать должное, что просто понимание того, что сейчас, если здесь замес начнется, это просто страшная вещь будет. Люди очень интересно говорили друг с другом. Для меня был очень интересный диалог этого Тумсо Абдурахманова и тоже Даудова, потому что это был очень интересный в плане формулировок диалог, понимаешь? Насколько его переводили на русский, но это было интересно. Так, дальше у нас такой вопрос. Алик, вы заговорили об антропологической красоте, и ты, как человек, живший в Москве, можешь прямо и честно сказать, ты считаешь современных осетинок краше русских девушек?
Я не могу сказать, что... Мой ответ будет субъективен, потому что, астинки мне априори больше нравятся. Мне всегда нравились чернявые, кучерявые, такие с большими глазами девушки. Ты кого-то описываешь, по-моему, сейчас. Не, слушай, астины тоже не все голубоглазые и блондины, но значительная часть в Осетии, астинки разные, во-первых, а во-вторых, краше нет, сердцу милее. Да? С другой стороны, извините меня, можно поехать в Ростов и увидеть огромное количество, славянки, они красивые. У меня друзья, я в Киеве, к сожалению, не был, но друзья, которые с Киева приезжали, они говорят: Алик, это говорит, беда, они просто невероятно красивые, понимаешь? Но, опять же, красота, она же не только в антропологическом, точнее, мне что-то антропологически я буду считать это красивым. Например, мне нравится легкий нос с горбинкой. Я ненавижу эти пластиковые носы. Терпеть не могу. Это мерзость, понимаешь? Большой нос, это прекрасно. Я согласен с этим. И у мужчины, женщины, да. Я это считаю прекрасным. Будет ли это считать какой-нибудь киевлянин или парень из Рязани, я сомневаюсь. Я считаю, в принципе, что рассуждать о красоте представительниц своей, общем, скажем, общности какой-то, да, там, религиозной или этнической, это, точно не для публичного обсуждения, поскольку есть вещи, которыми, Застыдил меня сейчас. Может быть, нет, тебе задали вопрос, да, рассуждение о красоте представительниц той или иной нации от представителей мужчин этой нации, я считаю очень дурным тоном. То есть есть вещи, есть вещи общественные, есть вещи личные. Это все равно, что говорить о красоте своей жены, обсуждать ее с кем-то. До меня это не доходит. Как можно обсуждать красоту своей супруги с каким-то представителем другой, допустим, национальности, да? Да, даже как можно... другой национальности, другой семьи, с другим мужчиной. В Москве это нормально. В Москве могут говорить это культурные особенности. Это один из вариантов ассимиляции, на мой взгляд. Да, согласен с тобой. Я не знаю, если кто 30. Сколько нас слышит? 28 человек? 29 человек. 29 человек, я вас прошу, не нужно вообще эту тему обсуждать, кто красивее. Я от себя, Алихан, задам вопрос. Я не могу задать, вопрос очень хайповый. Смотри, прошел в Осетии конкурс красоты. Мисс Алания, выбрали девушек. Я сейчас смотрю видео в Инстаграме с одной девушкой, и огромное количество людей пишет: она некрасивая, как ее могли выбрать. И очень много тоже какой-то такой грязи льется. Я думаю, что сейчас девушка в принципе не рада, что она в этом участвовала, читая все эти комментарии. Не знаю, сколько она рефлексирует. Твое отношение к конкурсам красоты. Просто еще раз озвучь. Я знаю, что ты озвучивал в канале своем, в телеграм-канале, но не все его читают. Я провел аналогию. В моем понимании конкурс красоты – это аналог выставки домашних животных, только для людей. То есть туда привозят разные породы, сравнивают, у кого грива лучше блестит, у кого зубы крепче, кто быстрее бегает, более изящно. Я не вижу разницы, и мне кажется, что это унизительная процедура для самих участниц и для их семей. Такое. Ты знаешь, твое мнение сейчас совпадет с какими-то даже такими очень жесткими феминистками. Да, феминистки, скажем так, многие положения феминизма в корне по другим мотивам, но они очень коррелируют с таким традиционалистским подходом. Пускай там разный мотив, может быть, но один. По факту, вернее, по форме, то есть отстаивают часто одни и те же позиции. Скажем, есть сейчас такой тренд, обозначенный одной исследовательницей как новое викторианство. То есть развитие семейных отношений ввиду того, что поход на сторону может закончиться судебным процессом, бракоразводным процессом, с потерей имущества. То есть таким образом больше стали цениться семейные ценности. То есть люди стали более
более, Порядочными. да, ну, более, в общем, да, порядочные, более... Это уже как-то из-под палки порядочные. Ну, а что в обществе происходит по-другому? Где-то люди не воруют, если им это позволяют. Люди воруют там, где им позволяют это делать. То есть в этом смысле я совершенно четко провожу грань между личным состоянием человека, между его личными достоинствами и его общественным состоянием. То есть мне не важно, хочет человек воровать или нет. Мне важно, чтобы он не воровал. А делает ли он это по своему внутреннему разумению или по принуждению, это уже не моя проблема. Ну, про конкурсы красоты я скажу так, что для меня любая эксплуатация женской сексуальности, ну, это не цивилизованно, это недопустимо. Я понимаю, что это всегда будет. Это архаика. Да. Вот все, что происходит сейчас в плане вот, женской хирургии пластической. Большие губы, большие задницы. Большие, да, выпуклые части тела. Это чистая архаика. Это откат в каменный век, когда вот форма, такая эффектность физиологическая, она была, наверное, главным преимуществом, да, в выборе партнера. Это какая-то... ты знаешь, ну да, это, нас часто если тобой... говоря о кавказской или о европейской, неважно, о любой культуре традиционной, позволим себе опять же такое, то это наоборот, это насилие над физиологией. Это плотно сжатые губы, это затянутые корсеты, да. Ну не скажу, что я сказать, что это одобряю, это тоже, скажем, уклон слишком в другую сторону, но логику этих действий я понимаю, я ее принимаю. И конкурсы красоты, я считаю, в первую очередь для девушек очень унизительной процедурой. Вот сейчас девочки, которые там, кто-то пишет, она красивая, она некрасивая, но это настолько субъективизм, и ты подвергаешь себя этому субъективизму, тебя рассматривают как, как лошадь. К сожалению, так приходится говорить. Но... Да, мне в первую очередь жаль этих девушек, которые в этом участвуют. И в связи с этим сейчас же еще должен какой-то пройти конкурс детской красоты. Там я читал из-за сети, отправляют девочку на какой-то конкурс красоты. Я скажу, наверное, озвучу мнение психологов, да, что это насилие над ребенком. Что в ребенка закладываются очень серьезные проблемы, да, таким образом, комплексы. Понимаешь? На мой взгляд, это абсолютно архаика, мы начинаем вести себя как животные. Хотя в архаизме часто обвиняют тебя и меня. Да, парадокс. Проблема в том, что рациональность, она не всегда бывает услышана. И не всегда очевидна. Люди, как правило, руководствуются эмоциями, страстями, а не логикой и не разумом. К сожалению. Так, дальше вопрос. Салам Лапута, салам. Поддерживаете ли вы астинский язык дома? Говорят ли ваши дети на астинском? Мои дети понимают, в принципе, на таком примитивном уровне, к сожалению. Они понимают астинский язык, астинскую речь. Говорят еще на более примитивном уровне, когда я требую это от них, то есть если я говорю «Урышага мне барни», они пытаются мне что-то Отец со мной такую игру играл. Да, но я, в общем-то, когда у меня появились дети, я четко понял для себя, что без среды, без контента, без детских садов и школ национальный язык невозможен. То есть как ты не пытаешься, они вышли в детский сад, вернулись оттуда, и ты опять начинаешь все заново. Они вышли на улицу, поиграли с детьми во дворе, они возвращаются домой, и начинается все заново. Это, я думаю, легко объяснимо психологически. Я не читал, не углублялся в вопрос, но я думаю, что психология это легко объяснить. То есть тут нет никаких уникальных рецептов. Сколько бы ты дома не говорил с ребенком, если он растет в среде иноязычной, у него нет мультиков, нет детского сада, нет круга общения, то это невозможно. Я с тобой полностью соглашусь, потому что язык для ребенка, это инструмент социализации. Астинский язык сейчас не является инструментом социализации для ребенка во Владикавказе, в крупных городах. Поэтому
Ребенок на вот абсолютно вот примитивном уровне сразу понимает, что этот язык ему не нужен, и он его отвергает. И только когда родители объясняют, что социализоваться дома ты можешь только через остинский язык, он начинает говорить на остинском, но опять уходит в садик, и все на этом заканчивается. Вот эта история меня была, потому что родители со мной, живя в Южной Осетии, была такая логика, что с ребенком надо говорить по-русски, потому что по-остински он научится говорить на улице. Ну это правда, или в садике, или в школе. Потом все переезжали сюда, а вот во Владикавказе эта логика давала сбой, потому наоборот, что здесь, ровным счетом, да, здесь наоборот должно быть. Ну, к сожалению, вот ситуация с детьми, ну, я думаю, она аналогична у всех, в том числе у меня, что какой-то бытовой уровень дети будут понимать, но это не будет глубокое знание языка. И я вообще о каком глубоком знании языка остинского можно говорить о моих детях, когда я сам, к сожалению, вот я сейчас читаю там рассказы Гадята Сека, какие-то там вещи, пытаюсь в себе вот это сделать. Ну, я борьбу пока за себя веду там, чтобы я мог быть источником языка для других людей, это уже, к сожалению, невозможно. Ну, единственной целью, которую задачу перед собой поставил, это донести до них, что родной язык — это такой язык джедаев, о которых вот говорят какие-то вот особенные люди, которые, то есть даже если ты не знаешь, но ты должен как бы в любом случае к этому прийти, там не сегодня, но завтра, но ты как бы, это твоя обязанность. А такой вопрос, а как ты относишься к такой, ну, идее вплетения остинских слов в русский язык, ну, замене? Ну, это как многие говорят, что это потом переходный период, потому что для ребенка уже будет интересен потом язык. Если он, ну, говорит про какие-то вещи, там, ну, какие-то слова. Ну, это бывают часто религиозные практики. Ну, например, ты принял ислам, или ты принял христианство, и ты начинаешь какие-то слова заменять, да, там, древнегреческими, или же этими арабскими. Ну, понимаешь? об этом нужно подумать внимательнее. Возможно, в этом есть какой-то смысл. Так, ну, нас на удивление с каждой минутой смотрит все больше и больше. Я, если честно, в легком шоке. Мы с тобой Хаббарда мы не дотянем в любом случае. Да. Аудитории. Мы уже 2,5 часа с тобой транслируем. Это без учета той первой трансляции, то есть мы 3 часа с тобой говорим. Я думаю, мы на этом завершим наш стрим. Прошу прощения за технические сложности. Буду с ними разбираться, понимать, почему так происходит. Ну, Алихана в нашей студии видим не последний раз, точно. Будем еще говорить на разные жаркие темы. Вот. Так что спасибо большое, что оставались с нами, слушали нас. Потом эфир нарежу и какие-то интересные фрагменты обязательно выложу. Рашноут. Ты всегда так заканчиваешь. Так. Все? Сейчас надо понять, как выключить эту трансляцию. Это еще тоже вопрос. Ну ты концовку смазал, Алик. Да, Баха Таркену. Закончится красиво, а ты ее чуть-чуть смазал.